같이 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 Святой 감사합니다. наш Бог, Отец, полный любви и благодати, мы благодарим Тебя. 십자가의 보혈로 저희의 죄를 구속해 주시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 Мы 감사합니다. благодарим, Господь, за искупление наше, пролитое драгоценной кровью на кресте, и даешь нам жить теперь, уповая на Царство Небесное. 또한 저희들 주님의 몸된 교회의 한 지체로서 살아가게 하심을 И 감사합니다. также благодарим, что мы стали членами Церкви Твоей Божией. 주님 다시 만나는 날까지 주님 말씀에 순종함으로써 하나님께 영광을 드리도록 이끌어 주시옵소서. Веди нас, Господь, чтобы до дня встречи с Тобою мы жили в послушании Слову Твоему, тем самым являли славу Твою Божию. 연약하고 부족한 저희들 이 악한 세상 가운데서도 약속하신 대로 저희를 보존하여 주시옵소서. Мы знаем, Господь, что мы немощны, слабы перед Тобой, Господь, но живя в этом честивом мире, Господь, сохрани нас от всякого. 저희의 남은 삶이 오직 주님께 기쁨이 될 수 있도록 은혜 베풀어 И дай Твою благодать, 주시옵소서. Господь, чтобы остаток своей жизни мы жили, угождая только Тебе. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Спасибо, Господь, что сегодня воскресный день собрал нас здесь, в одном месте всех. 여러 가지 이유로 함께 하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 주님의 교회와 주님의 말씀을 생각나게 하여 И 주시옵소서. где бы ни были, Господь, наши братья и сестры, сегодня отсутствующие здесь, благослови их, чтобы они всегда помнили о церкви, о Боге. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 И также 주시옵소서. наполняй, Господь, Словом Твоим Божиим все эти церкви, которые расположены в разных местах. 오늘 이 시간 온전히 주 성령께서 주장하여 И 주시옵소서. просим, Господь, чтобы в этот час Ты полностью вел нас Духом Святым Божиим. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 네, 성경 로마서 9장 Давайте откроем 찾겠습니다. послание к римлянам, глава 9, страница 196. 9장 로마서 9장 1절부터 13절까지입니다. 9 глава, с 1 по 13 стихи будем читать. С 1 по 13 стихи. Читаем все вместе. «Истинно говорю во Христе, не лгу, свидетельствует мне совесть моя в Духе Святом, что велика для меня печаль и непрестанное мучение сердцу моему. Я желал бы сам быть отлученным от Христа за братьев моих, родных мне по плоти, то есть израильтян, которым принадлежат усыновление, слава и заветы, и законоположение, и богослужение, и обетование. Их и отцы, и от них и Христос по плоти, сущий над всем Бог, благословенный во веки. Аминь. Но не то, чтобы Слово Божие не сбылось, ибо не все те израильтяне, которые от Израиля, и не все дети Авраама, которые от семени его, но сказано, в Исааке наречется тебе семя. То есть не плотские дети суть дети Божии, но дети обетования признаются за семя. А слово обетования таково: в это же время приду, и у Сары будет сын. И не одно это, но так было и с Ревеккою, когда она зачала в одно время двух сыновей от Исаака, отца нашего. Ибо, когда они еще не родились, не сделали ничего доброго или худого, дабы изволение Божие в избрании происходило, и не от дел, но от призывающего, сказано было ей: больше будет порабощение у меньшего, как и написано: Иакова я возлюбил, а Исава возненавидел. 로마서 8장부터 시작을 했는데 여러 차례 반복해서 설교를 하게 됐습니다. А мы уже буквально недавно начали с 8 главы к римлянам, уже несколько проповедей было на эту главу 8. 근데 로마서 9장까지는 설명을 하는 게 옳겠다 싶어서 오늘 Но я 본문을 택했습니다. все же решил, что нужно и 9 главу взять, да, чтобы объяснить вот как раз суть вот этой главы, поэтому сегодня как раз будем об этом говорить. 로마서 9장부터 11장까지는 이제 시선을 돌려서 유대인의 문제를 사도 바울은 말하고 있습니다. Апостол Павел, значит, обращает свой взор теперь на с 9 по 11 главы и говорит о израильтянах. 그래서 오늘 설교 제목은 하나님의 선민 이스라엘이에요. Поэтому тема сегодняшней проповеди — избранный Божий народ Израиль. 근데
이 본문의 말씀을 우리에게 적용을 해본다면 Но если вот этот текст, который мы прочитали, применить к себе, 사도 바울의 큰 근심이라고 제가 제목을 이렇게 정했어요. а мне бы хотелось тему определить так: большая печаль Павла. 자기 민족의 구원에 대한 근심이 있었다는 얘기죠. Это говорит о том, что Павел печалится, да, о спасении своего народа, израильтян. 거듭난 사람은 마찬가지로 자기의 가족이나 사랑하는 사람들의 구원 문제에 대한 근심이 반드시 있기 И то же 마련입니다. самое, что и спасенные люди, да, они, естественно, также переживают за судьбу своих родных, близких, да, чтобы они тоже получили спасение. 이스라엘의 구원이 바울에게 근심이 되었던 것처럼 Вот так же, как для Павла стало печалью до спасения Израиля, 우리는 우리가 사랑하는 사람들에 대한 구원 문제에 대한 근심을 가지고 있습니다. тогда и мы тоже имеем вот эту печаль, да, насчет спасения наших любимых людей. 그리스도인이 그러한 관심이 없다면은 과연 그리스도인일까 하고 질문해 볼 수 있어요. А если у христиан нет такой печали, тогда мы задаемся вопросом: я вообще христианин или нет? 그래서 이스라엘에 대한 얘기지만 제목을 사도 바울의 근심이라고 이렇게 정한 겁니다. И хоть тема касается Израиля, но я определил тему проповеди, что печаль Павла за Израиль. 로마서는 Что касается книги к римлянам, 죄인이 하나님 앞에서 어떻게 의롭다 하심을 얻을 수 있을까 하는 질문에 대한 답변입니다. там находим ответ, да, вот как грешник может стать праведным перед Богом. 죄만 있는 사람이 어떻게 하나님의 의를 가질 수 있는가? Человек, имеющий только грехи, как может иметь правду Божью? 그래서 1장부터 3장까지는 Поэтому с 1 по 3 главы 유대인은 죄인이다. говорится о том, что иудеи – грешники, 이방인도 하나님 앞에서 죄인이다. также и язычники являются грешником перед Богом. 그래서 율법으로는 아무도 하나님 앞에서 의롭다 하심을 얻지 못한다. И что законом никто не может оправдаться перед Богом. 근데 3장 중간부터 4장까지는 Но уже с середины 3 главы и 4 главы, что касается 4 главы, 율법의 행위로 구원받지 아니하고 не отдел закона получают люди спасение, 오직 а 믿음으로 하나님 앞에서 의롭다 하심을 얻을 수 있다고 말합니다. говорится о том, что только верою человек может оправдаться перед Богом. 예수 그리스도 안에 있는 하나님의 의를 믿을 때에 나도 의롭다 하심을 얻는다는 얘기예요. То есть говорится о том, что если я уверую в правду Божию во Христе Иисусе, тогда и я буду спасен, буду оправдан. 그다음에 5장에서는 Затем в 5 главе 사람이 어떻게 죄인이 되었는가를 말하고 있는데 уже говорится о том, как человек стал грешником. 아담 안에서 모든 사람이 죄인이 되었다. То есть в Адаме все люди стали грешниками, 불가피하게 하나님의 심판 아래에 우리는 있었다. и неизбежно мы все стали перед судом Божьим. 아담 한 사람으로 시작했기 때문에 Поскольку началось с одного человека Адама, 예수 그리스도 한 사람으로 말미암아서 모든 사람이 의롭다함을 받을 수 있게 되었다. и тогда благодаря одному человеку Богу Иисусу Христу все люди оправдываются перед Богом. 예수 그리스도의 십자가의 복음을 믿는 사람은 하나님의 생명에 들어간다 이렇게 말하고 То есть сказано, 있습니다. что человек, кто уверовал в Евангелие, благую весть об Иисусе Христе, входит в жизнь Божью. 지금 구원의 확신이 있는 사람은 Человек, который сейчас имеет уверенность в своем спасении, 로마서 5장까지 와 있는 사람이에요. это человек, который дошел до 5 главы книги к римлянам. 이제부터는 А теперь 6장, 7장, 8장으로 진행해 가야 됩니다. мы должны продвигаться дальше, к 6, 7, 8 главам, 그리스도인이 된 사람이 어떻게 살아야 할 것인가 하는 문제를 다루고 있어요. потому что там затрагиваются вопросы люди, которые стали христианами, как дальше должны жить. 6장에서는 В 6 главе, 우리는 그리스도인은 что мы теперь христиане. 죄와 주인과 종의 관계였다. 과거에는 Мы раньше были в таких отношениях, да, вот как у нас были грехи, что мы раболепствовали перед своим хозяином. 그래서 죄가 да? 우리 마음 가운데 왕노릇을 했다. И этот грех в нашем сердце, он просто царствовал. 그런데 복음을 믿는 사람에게는 Но у человека, который уже уверовал в Евангелие, 하나님께 의롭다 하심을 받은 사람은 то есть человек, который получил праведность Божью, 더 이상 죄에게 종노릇하지 않는다. уже нет у него необходимости
необходимости раболепствовать перед грехом. 죄는 우리에게 아무런 권리도 행사할 수가 없다. И теперь грех не может вообще никакого права иметь над нами. 우리는 죄에서 해방이 되어서 하나님의 종이 되었다고 밝히고 있습니다. И говорится о том, что мы освободились от греха и стали рабами теперь Богу. 7장에서는 В 7 главе. 그럼 율법과 그리스도인은 어떤 관계에 있느냐? Хорошо, в каких взаимоотношениях теперь христианин перед законом? 남편과 아내의 관계로 설명을 합니다. Там объясняется через отношения между мужем и женой. 첫 율법 남편은 너무나 엄격하고 건강해서 죽지도 않는데 Что закон муж, там очень строгий, но он такой здоровый, не хочет умирать. 이 남편에게서 벗어날 길이 없는 И 거예요. у жены нет способа освободиться от такого мужа. 그래서 아내가 И тогда жена, 예수 그리스도와 함께 죽어버린 거예요. она умирает вместе с Иисусом Христом. 자, 이제 남편의 법에서 벗어났습니다. Теперь она освободилась от закона мужа, 예수 그리스도와 함께 다시 부활했어요, 아내가. а теперь жена вместе совоскресла с Иисусом 이제 Христом. 그리스도 남편과 함께 사는 И 거예요. теперь живет уже с мужем Иисусом Христом. 그래서 이제는 성령을 따라 살면서 죄와 사망의 법에서 벗어나서 자유롭게 살 수 있다는 얘기를 하고 있는 И говорится о 겁니다. том, что теперь она живет по духу, освободилась от закона смерти. 즉 죄에서 해방되었을 뿐만 아니라 율법과 계명에 대해서도 해방이 되었다는 얘기를 밝히고 있습니다. То есть здесь говорится о том, что она освободилась не только от греха, но также освободилась от зависимости от закона и 10 заповедей. 자, 이제 자유를 얻었는데 Вот теперь она получила свободу, 하나님 말씀대로 살고 싶은데 хочет жить по Слову Божьему, 하나님 뜻대로 사라지지 않는 자신을 발견하는 но 거예요. обнаружит, что не получается жить по воле Божией. 그래서 로마서 8장이 답을 제시를 하고 И 있습니다. 8 глава представляет нам уже ответ, как 거듭난 делать. 사람은 육신을 따라 살지 아니하고 Что рожденный свыше человек не живет уже по плоти. 성령을 따라서 살아간다는 사실을 밝히고 있는 거예요. Говорится о том факте, что теперь этот человек живет по Духу Святому. 성령을 따라 살다가 보면 고난이 뒤따라오지요. А когда живешь по Духу Святому, за этим следует скорби, трудности. 이건 장차 나타날 영광과는 비교할 수도 없는 가벼운 거예요. Но эти легкие страдания нынешние, да, не сравнить с той славой, которая явится в будущем. 그리고 하나님이 함께 하시기 때문에 А поскольку еще Бог с нами, 하나님의 사랑에서 아무도 끊어낼 수 없다. никто не будет отлучен от любви Божией. 즉 성도는 영원히 안전하다. То есть святые, они будут в вечности, в вечной 구원은 безопасности. 결단코 이루어지지 않는다는 얘기를 하고 있는 То есть говорится о 겁니다. том, на самом деле, что человек никогда не потеряет полученное от нас же 그래서 спасение. 그리스도인은 최후에 승리한다는 사실을 선포를 하고 То 있어요. есть просто 8장에. провозглашается тот факт, да, что конечная победа будет за христианином. 그 다음에 그렇다면 이제는 우리는 어떻게 хорошо. 살아야 될 것이냐? Теперь, ныне как мы теперь должны жить? 성령을 따라서 산다는 것은 도대체 무엇을 얘기하는 거냐? А что же все же означает жить по духу? 8장에서 12장으로 넘어가야 됩니다. С 5 главы нужно перейти на 12 главу. 그래서 В 12 главе. 12장부터 16장까지 어떻게 살 것인가를 구체적으로 얘기를 하고 있는 Потому что с 거예요. 12 главы по 16 главы книги Римляна подробно рассказывается, как нам жить. 교회 안에서는 어떻게 해야 되고 Как нужно поступать в церкви, 세상에서는 어떻게 해야 и 되고 как в миру поступать, 우리를 жить, 대적하는 사람들에 대해서는 어떻게 살아야 될 것인가 как нужно жить или как поступать с теми, которые противятся нам. 명확하게 얘기하고 Там четко, 있습니다. подробно говорится. 그러면은 9장부터 11장은 Хорошо, а как же насчет с 9 по 11 главы? 8장과 12장 사이에 삽입이 돼 있어요. Это получается, что эти главы как бы вставлены между 9 и 12 이건 главами. 유대인에 대한 말씀입니다. Потому что там уже речь идет о иудеях. 유대인의 구원에 대한 Да. 얘기예요. Говорится о спасении иудеев там. 자, 그래서 하나님이 유대인을 어떻게 다루시는가 하는 문제를 얘기하고 있는데 Тут говорится о том, как же Бог относится к вопросам с иудеями. 우리가 읽었던 9장에서는 В 9 главе то, что мы прочитали. 하나님께서 특별히 이스라엘 민족을 선택하셨다는 얘기를 하고 있습니다. Там говорится о том, что Бог специально избрал израильский народ. 이건 이스라엘의 과거를 얘기한 겁니다. Здесь говорится о прошлом уже 자, Израиля. 10장에서는 А в 10 главе 지금 이스라엘은 하나님의 은혜를 배척하고 있다. 현재를 얘기하고 있어요. говорится о нынешнем времени, да, что сейчас Израиль пока что отверг Бога.
자, 11장은 то есть Иисуса Христа, а в 11 главе 장차 이스라엘 민족에게 구원받을 수 있는 짧은 기회가 올 것이다라는 말을 하고 говорится 있습니다. о 미래에 대한 будущем 얘기예요. Израиля, да, что в будущем будет такое время, когда им дан будет шанс на некоторое время, в это время получить спасение. 제가 그래서 로마서의 일반적인 내용들을 간단하게 И 얘기를 поэтому я 드렸습니다. сейчас вам привел да, вот краткое изложение всей книги Израиля, к римлянам. 로마서를 읽어가면서 이게 이제 알게 되는 사실이겠지만은 И читая книгу к римлянам, будете знать о каких-то известных фактах, 다시 녹음된 설교를 들으면서 но прослушивая опять записанную эту проповедь, 이걸 딱 메모를 하시거나 혹은 철저하게 기억을 해 두셔요. либо запишите, либо 왜냐하면 заучивайте. 이것이 신앙의 아주 Запомните. 핵심적인 내용을 담고 있기 Потому что 때문입니다. здесь существенный смысл всей нашей веры помещен в книге к римлянам. 8장을 끝내고 제가 9장까지 설교하기로 생각을 한 것은 Почему я завершил 8 главу и решил все же к 9 главе приступить? 로마서 9장에 대한 많은 오해와 오독, 잘못 이해하는 부분 사람들이 많이 있기 때문입니다. Потому что слишком много людей неправильно читают, неправильно понимают вот эту 9 главу и неправильно 그래서 толкуют. 이 9장을 우리가 정확하게 이해할 필요가 있어요. И поэтому нам стоит все же четко и ясно понять эту главу. 왜냐하면은 우리에게 자칫하면은 Потому что если что, и мы также 성경이 말하는 바와 다른 길로 이끌려 가기 쉽기 때문입니다. очень легко можем пойти по другому пути, да, нежели о чем говорит 9 глава 자, Библия. 9장 1절부터 3장 3절까지는요. 읽어봅시다. 다시 Давайте заново 한번. прочитаем 9 главу с 1 по 3 стихи. «Истинно говорю во Христе, не лгу, свидетельствует мне совесть моя в Духе Святом, что великая для меня печаль и непрестанное мучение сердцу моему, я желал бы сам быть отлученным от Христа за братьев моих, родных мне по плоти». 바울은 유대인들에게 간절하게 호소하고 있습니다. Вот Павел с искренним сердцем взывает, просто обращается к иудеям. 읽은 대로 그에게는 큰 근심이 있었고 그치지 않는 고통이 Как 있었습니다. мы читали во 2 главе стихе, что великая для меня печаль и непрестанное мучение сердцу моему, он говорит. 이것이 진실임을 성령도 그리고 자기의 양심도 증거한다. И насколько это действительно правда, да, что об этом свидетельствует и совесть его в Духе Святом. 어떤 근심이 있었습니까? Что за печаль была у Павла? 3절에 보면은 В 3 стихе, 나의 형제 골육의 친척을 위해서 что ради родных мне по плоти, родных мне по 나의 плоти. 형제 골육의 친척이 누구죠? А кто такие? Братья его, родные по плоти. 단순하게 바울의 개인적인 친척을 말하고 있는 것이 아닙니다. То есть здесь просто не говорится о родственниках, близко по крови Павла, 왜냐하면 4절에 답이 나와 있거든요. потому что в 4 стихе есть ответ. 이스라엘 민족 전체를 가리키는 То есть 거예요. здесь указывается весь народ израильский. 이스라엘 민족의 구원 문제 때문에 큰 근심이 있었다는 거예요. Получается, у Павла была великая печаль насчет вопроса спасения Израиля. 이방인들에게 복음을 전할 때 이방인들이 하나씩 둘씩 계속해서 구원받아 가는데 Вот он проповедовал язычникам и видел, как язычники один за другим получают спасение. 내 민족의 구원은 어떻게 될 것인가? А что же будет со спасением моего народа? 아직도 그들은 그리스도를 배척하고 있는데 Они до сих пор отвергают Иисуса Христа. 이건 큰 근심거리였습니다. Это было великой печалью для Павла. 그래서 이건 고통이었다고 И 얘기합니다. он говорит, что это было непрестанное мучение просто его сердцу. 자, 이스라엘 모세도 Также и Моисей, вспомним. 이스라엘을 대신해서 자기가 저주를 받는 한이 있더라도 Он говорил о том, что даже если он будет, да, он пострадает вместо Израиля, 하나님이 이스라엘의 죄를 용서해 주시기를 간절히 тем не 원했잖아요. менее он искренне просил Господа, чтобы он простил им грех Израиля. Так? 하여튼 주의 기록하신 책에서 내 이름을 제하여 버릴지라도 И даже просил, что пусть мое имя да, из книги твоей будет изглажено, то есть удалено. 자기 민족이 용서받기를 간절히 Но 원했어요. он искренне хотел, чтобы его народ был прощен. 십계명을 받고 내려오는 날 보니까 И в тот день, когда он, получив 10 заповедей, спустился с горы, увидел, 아론을 중심으로 금송아지를 만들고 하나님이라고 하면서 춤추고 뛰놀고 있었던 и 거예요. когда он увидел, что во главе Аарона они излили золотого тельца и плясали вокруг этого, да, вот этого тельца, 이건 하나님의 진노를 사는 일이었고 а это же могло вызвать такой гнев Божий. 시내산에서 받았던
부 돌판을 깨버리고 모세가 И Моисей тут же разбивает в гневе 2 каменные скрижали, полученные на горе Синай, 이스라엘에게 и 분노했습니다. разгневался сильно на Израиль. 하나님이 레위인들을 통해서 3,000명을 그 자리에서 죽여버린 거예요. И через 징계로. левита Бог наказал этот народ, и на месте было умершлено 3000 человек. 모세는 낙담했지만 Конечно, Моисей разочаровался, 오히려 하나님께 기도합니다. пал духом, но тем не менее он молится 하나님의 Богу. 생명책에서 내 이름을 지워버릴지라도 Даже если мое имя будет изглажено из книги жизни, 지울 수도 Да. 없어요, 사실은. но на самом деле это имя не могло быть изглажено. 그렇지만 이 백성의 어리석은 죄를 용서해 달라고 Но 기도하잖아요. он же молится, взывает, чтобы Бог простил грех этого неразумного народа. 모세의 그 간절한 마음이 바울의 간절한 마음과 И вот это 서로 통했을 거예요. 비슷할 거예요. искреннее сердце, да, Моисея очень схоже с тем сердцем, которое было у Павла. 여러분 언제 거듭나셨습니까? Когда вы родились свыше, 그러면 여러분 마음 속에는 어떤 근심과 고통이 있습니까? хорошо, если вы рожденный свыше, у вас есть какая-то печаль или забота в вашем сердце? 가족이나 Да. 사랑하는 사람을 향해서 Вот насчет родственников, любимых людей, 간절한 마음이 Да. 없다면 вы печалитесь. Если нет искреннего сердца, 신앙에 잠을 자고 있거나 тогда либо вы спите в духовной жизни вашей, 생명이 없는 사람일 가능성이 아주 либо 크겠죠. большая вероятность того, что в вас самих нет жизни Божией. 어쩌면 우리는 주님 앞에 서는 날까지 Во всяком случае, до того дня, когда мы предстанем перед Богом, 바울처럼 이런 근심을 마음에 품고 살아갈 수도 있어요. мы можем и должны жить вот с такой печалью, как было у Павла. 바울의 근심은 사실은 모든 그리스도인의 근심입니다. Ведь на самом деле печаль Павла, она относится к печали всех христиан, так ведь? 사도 바울은 구원을 받은 다음에 После получения спасения апостол Павел, 처음에는 유대인을 대상으로 전도를 했어요. вначале он благовествовал больше для иудеев, 그 다음에 да? А затем уже, 이방인의 사도가 а 되었잖아요. потом уже становится апостолом для язычников. 이방 도시에 가서도 바울의 방법은 언제나 같았어요. Но даже оказавшись в языческом городе, у Павла был всегда один и тот же способ, метод. 하나님이 유대인을 먼저 선택하시고 그들에게 은혜를 먼저 베푸셨잖아요. Он же помнил о том, что сначала Бог избрал иудейский народ, то есть Израиль, да, им сначала дал благодать спасения. 바울은 어느 이방 도시에 가더라도 Поэтому Павел, оказавшись в любом языческом городе, 가장 먼저 유대인 회당에 들어가서 복음을 прежде 전했습니다. всего он заходил в иудейскую синагогу и там благовествовал. 거기서 몇 사람을 얻고 Там он обретал нескольких людей, 시장에 가서 이방인들에게 복음을 전해서 또 몇 사람을 얻은 거예요. а потом он оказывался на торгу, там на рынке, базаре, и там он обретал, благовествовал и обретал уже нескольких язычников. 항상 그런 패턴으로 복음을 전한 겁니다. Вот 어느 도시에 всегда 가든지. в таком образце, да, по этому образцу он всегда благовествовал, оказавшись в любом городе. 이방인들이 많이 구원받아 가면 갈수록 И чем больше вот эти среди язычников люди получали спасение, 자기 민족에 대한 사랑과 вот эту любовь по отношению к своему народу израильскому, 그들 영혼에 대한 да, 근심이 계속 да, 있었던 вот эта 거예요. печаль насчет вечности для этого народа всегда у него была, 이건 присутствовала. 하나님 뜻대로 하는 근심입니다. А вот эта печаль была как раз по воле Божией. 왜? 하나님 뜻대로 하는 근심이 있어야만 구원에 이르도록 되어 있기 때문에 Именно 그래요. при наличии вот этой печали по воле Божией люди могли потом получить или достичь спасения. 자, 고린도 후서 본문 잡아두시고 Оставляем здесь закладку, второе послание к Коринфянам, 고린도 후서 7장 10절입니다. 7 глава, 10 стих. 2 Коринфянам 7, 10. Страница 223. Читаем вместе все. «Ибо печаль ради Бога производит неизменно покаяние ко спасению, а печаль мирская производит смерть». 자신에게 이런 근심이 있어야 구원을 얻을 것이고 Значит, получается, нужно иметь вот такую печаль в себе, да, и тогда человек может дойти до спасения. 사랑하는 사람들에게도 동일한 근심이 있어야 그들을 구원에 이르도록 할 가능성이 아주 큰 거예요. И также у возлюбленных людей тоже должна быть такая же печаль, и тогда будет большая вероятность, что дойдут до спасения. 제가 하고 싶은 얘기는 Что я хочу сказать? 참으로 거듭난 사람이라면 Если человек считает себя истинно рожденным свыше, 바울처럼 тогда и как Павел 다른 사람에 대한 근심이 있다는 거예요. должен иметь вот эту печаль по отношению к другому человеку. 우리는 자기 한 사람 영혼이 구원받은 걸로 만족하지 Но 않습니다. мы же ведь не довольствуемся тем, что мы одни сами получили спасение, родились свыше. Так?
그건 문제가 있는 거예요. Если этого нет, тогда печаль, то есть проблема у человека. 그래서 반드시 그리스도인은 다른 사람의 영혼에 대한 근심이 있다. То есть я хочу сказать, что непременно у человека должна быть печаль или мучение насчет спасения других людей. 이것이 구원의 증거 중에 하나입니다. А это и есть доказательство того, что ты спасенный. 자, 그래서 바울은 자기의 근심을 먼저 밝혔습니다. Итак, Павел, 로마서 в 9 9장에서. главе к Римлянам Павел сначала говорит о своей печали. 이제 본격적으로 이스라엘의 과거에 대한 얘기를 해가기 И 시작합니다. теперь существенным образом он начинает говорить о прошлом Израиля. 4절과 5절 같이 한번 4-5 읽어보죠. стихи читаем. То есть израильтян, которым принадлежат усыновление, и слава, и заветы, и законоположение, и богослужение, и обетование, их и отцы, и от них Христос по плоти, сущий над всем Бог, благословенный во веки. Аминь. 이스라엘은 하나님께로부터 받은 게 많았잖아요. Много что Израиль получил от Бога. 첫 번째, Во-первых, 이스라엘 사람들에게는 양자된 것이 있었다. 양자. так, израильтянам принадлежит усыновление. 출애굽기 4장에 보면은 В 4 главе книги Исход 이스라엘은 내 아들 장자다. 하나님이 이렇게 말씀하십니다. Бог говорит про Израиль, что это дети мои, первенцы мои, первенец 이스라엘 мой. 민족이 하나님의 장자라고 표현을 했기 때문에 И поскольку было такое выражение, что Израиль является Божьим первенцем, 그들에게 양자됨이 있다고 지금 이렇게 и 얘기하고 тут говорит о 있습니다. том, что им как раз принадлежит усыновление. 오해하면 안 됩니다. Но тут нужно правильно понимать. 이스라엘 민족은 무조건 하나님의 자녀가 된다는 뜻이 아닙니다. Здесь же не говорится о том, что израильский весь народ становится автоматически сынами Божьими. 그들에게 하나님의 자녀가 될 수 있는 특권을 하나님이 주셨다는 얘기예요. Здесь просто говорится о том, что Бог дал им привилегию иметь это усыновление. 하나님의 은혜를 먼저 받을 수 있는 은혜를 주셨다는 То есть 얘기입니다. дал такую благодать, чтобы они первым могли получить эту благодать. 그들이 올바로 믿었다면 하나님의 아들이 될 수 있었던 거예요. Если бы они правильно веровали, действительно могли бы стать сынами Божьими, детьми Божьими. 그 다음에 그들에게는 영광이 있었다 그랬죠. Затем написано, принадлежит слава. 구약 시대에 하나님은 이스라엘 민족과 함께 거하셨습니다. В ветхозаветное время Бог находился вместе, пребывал с израильским народом. 출애굽기 25장에 보면 하나님께서 그들에게 성막을 짓도록 허락하셨잖아요. В 25 главе книги Исход Бог повелел этому народу строить скинию собрания. 그 성막에서 항상 하나님의 영광이 나타났던 거예요. И в этой скинии всегда являлась слава Божья. 그래서 그들은 영광도 가지고 있었어요. Значит, им принадлежит и слава Божья. 그리고 그들은 하나님과 언약도 있었어요. Затем был еще завет у них с Богом. 하나님은 아브라함과 언약을 맺으셨고 А Бог сначала заключил завет с Авраамом, 그리고 다윗과도 언약을 а затем и с 맺으셨잖아요. Давидом заключил завет. 그래서 마태복음 1장에 По Матфея 1 главе, 예수님의 계보를 얘기할 때 когда приводится родословие Иисуса Христа, 아브라함의 후손이라고 얘기하고 다윗의 자손이라고 얘기를 하는 написано, 거예요. что родословие Иисуса Христа, сына Авраамова, сына Давида. 그리고 그들에게 율법을 세우셨다 И 그랬습니다. затем поставил им заветы, 이건 잘 то 아시잖아요. есть законоположение. О законах мы все знаем, 모세를 통해서 이스라엘 사람들에게 율법을 주셨습니다. что действительно через Моисея Бог дал израильтянам законы. 그들은 율법을 통해서 하나님에 대해서 자세하게 알 수 있는 기회를 얻은 거죠. Вот, значит, им был дан шанс через эти законы хорошо узнать о Боге. 그들에게는 또 예배도 있었고 약속도 И было 있었다. еще богослужение и обетование были. 안식일이면은 모여서 하나님께 예배를 드렸어요. Субботний день, день покоя, они собирались, служили Богу. 하나님은 그들을 보호하시고 Тем самым Бог хранил их, защищал 축복하셨던 и 거예요. благословлял их. 그래서 많은 약속들도 Да? 주신 И 겁니다. так еще дал многие обетования. 그리고 조상들도 저희 것이다 그랬잖아요. Так и отцы им принадлежат. 구약 성경 전체가 이스라엘 민족에 대한 얘기니까 Поскольку весь Ветхий Завет говорит об израильском народе, 거기 구약 성경에 나오는 여러 조상이 있었습니다. и там описываются разные отцы, да, предки веры. 대표적으로 아브라함, 이삭, 야곱과 같은 사람이죠. Отцы это, значит, прежде всего, это такие представители, как Авраам, Исаак и Яков. 그보다 더 큰 은혜는 Но большая благодать, чем все 여기 это, 9장 5절에 있는 것처럼 как написано в 9 главе 5 стихе, 육신으로 하면 그리스도가 저희에게 나셨으니 что от них по плоти Христос родился. 하나님이시지만은 Он Бог, сущий над всеми Бог, 혈통에 관한 한 이스라엘 사람으로 태어났다는 но 거예요. еще по крови он родился как израильтянин. 그가 바로 Иисус. 하나님이셨던 И 거거든요. он как раз был и Богом. 유대인들은 하나님께 받은 게 너무 많았다 그 Поэтому 말이에요. слишком много, что иудеи получили от Бога. Вот о чем речь. 그런데 Так?
이방인과 비교해 보면 Но в сравнении с язычниками, 이방인들은 그것들 중에서 아무것도 받은 게 없어요. среди всего перечисленного язычникам ничего не досталось. Не было этого, да? 그렇잖아. 여기 지금 Так 얘기하는 뭐 양자됨, 영광 하나도 Усыновление, 받은 게 없어요. слава, ничего не получили язычники. 자, 근데 문제는 Но 뭐냐면 хорошо, тогда вопрос в чем? 아무것도 받지 못한 이방인이 하나님의 은혜를 입게 되고 Ничего не получившие язычники, они стали облекаться благодать Божью. 특별히 선택을 받은 이스라엘은 구원을 받지 못하고 있다는 거예요. А вот специально избранный Божий народ израильтяне, они не могут получить спасение. 이게 도대체 어떻게 된 일이냐? Что это такое? 바울은 이 중대한 문제를 얘기하고 있는 И 거예요. Павел затрагивает здесь этот важный вопрос. 자, 그래서 먼저 이스마엘과 이삭에 대한 얘기를 합니다. Поэтому сначала приводится пример об Измаиле и Исааке. 6절부터 9절까지 6 по 읽어보죠. 9 стихи. «Но не то, чтобы Слово Божие не сбылось, ибо не все те израильтяне, которые от Израиля, и не все дети Авраама, которые от семени его, но сказано, в Исааке наречется тебе семя». То есть не плотские дети, суть дети Божии, но дети обетований признаются за семя. А слово обетования таково: в это же время приду, и у Сары будет сын. 이스라엘 사람들은 혈통을 몹시 중요하게 Для 여기는데 израильтян очень важно, вот это важна была кровная связь. 하나님 앞에서는 그건 덜 중요한 문제였던 거죠. Но это было все же менее важным вопросом перед Богом. 자, 여기 보시면은 Здесь смотрите. 이스라엘에서 난 그들이 다 이스라엘이 아니요. Не все дети, которые родились от Израиля, являются 이건 израильтянами. 하나님의 관점에서 하고 있는 То 말입니다. есть эти слова не сказаны с точки зрения Бога. 내가 유대인으로 태어났습니다. Вот я родился иудеем, 하나님 뭐라고 얘기하셔요? и что Бог мне скажет? 유대인으로 태어났기 때문에 너희가 유대인으로 인정이 되는 것이 아니다 그 말이에요. То есть я не признаю вас иудеями от того, что вы родились от крови от иудеев. 우리 Да? 로마서 2장에도 그 말이 있어요. Об этом сказано также во 2 главе к римлянам. 로마서 2장 28절에 보면은 Во 2 главе 28 стихе. 표면적 유대인이 Не 아니요. тот иудей, да, кто внешне иудей написано. 혈통상으로 유대인이라고 하더라도 하나님 앞에서는 하나님이 그들을 다 유대인으로 인정하지 않는다 그 Хоть они по 말이거든요. крови родились как иудеи, но все равно Бог, да, не признает их всех иудеями по крови только. 이면적인 유대인이어야 А 된다. внутренне ты должен быть иудеем. 겉으로는 유대인이에요. Да, внешне ты иудей, 근데 그 영혼이 거듭나야지만 но нужно, чтобы душа его родилась свыше. 참된 하나님의 백성으로 구실을 할 수 있다. И тогда он может нести какие-то обязанности, как истинный Божий народ. 7절에도 마찬가지예요. Также в 7 стихе. 아브라함의 씨가 다 그 자녀가 아니라 Не все дети Авраама, которые от семени его, 오직 이삭으로부터 난 자라야 내 너. 씨라 칭하리라. но кто родится от Исаака, будет наречется семенем. 자, 아브라함에게는 이스마엘과 이삭이라는 두 아들이 있었습니다. Вот у Авраама было 2 сына, да, Измаил и Исаак. 그런데 Но 이삭에게서 난 자만이 아브라함의 혈통을 이어갈 수 있었다 그 말이에요. написано, что только родившийся от Исаака может дальше продолжить род, да, как бы от Авраама. 그 아브라함의 씨라는 말은 Поэтому семя Авраамова 하나님의 약속을 받은 자다 그 это те, 말이거든요. получившие завет от Бога. 그래서 8절에 보면은 Поэтому в 8 стихе 육신의 자녀가 하나님의 자녀가 아니다. не плотские дети, суть дети Божии. 육신으로 치면은 이스마엘도 아브라함의 자손이잖아요. Если взять по плоти, то Измаил тоже является сыном 오직 Авраама. 약속의 자녀가 씨로 여기심을 받는다. Но дети обетований признаются за семя. 두 아들이 있는데 Вот было 2 сына. 이스마엘은 육신을 따라 태어났잖아요. Измаил родился по плоти, 이삭은 약속을 따라서 а 태어났잖아요. Исаак рождается по обетованию Божьему. 그래서 이 이삭이 진정한 아브라함의 씨라고 지금 И 얘기하고 поэтому 있습니다. говорится о том, что Исаак как раз является настоящим семенем Авраама. 그 약속의 말씀도 9절에 얘기하고 있어요. Также в 9 стихе говорится слова обетования. 내년 이맘때에 사라에게서 아들이 태어날 것이다. Оно 9절에 заключалось в том, что в это же время приду, и у Сары будет сын. 하나님은 정한 때에
사라가 아들을 낳을 거라고 То есть 약속하셨습니다. Бог дает обещание, что в определенное время у Сары родится сын. 이 약속을 따라서 1년 뒤에 이삭이 И 태어났던 действительно, 거예요. по этому обещанию, через год рождается Исаак у 그럼 Сары. 아브라함의 아들 이스마엘은 어떻게 된 거예요? А что же будет тогда с Измаилом? Он же тоже сын Авраама. 하나님과 관계가 없어요. Все, он не имеет никакого отношения к Богу. 계집 종에게서 Он 태어났어요. родился от наложницы, так ведь? 인간의 수단과 방법을 통해서 육신을 쫓아 태어난 아들이다 그 Это сын, 말이거든요. рожденный по плоти, когда привлекались всякие человеческие способы и 육신을 따라 планы. 난 자녀는 하나님의 씨, 아브라함의 씨가 아닌 거예요. Но плотские дети не являются семенем Авраамова. 그래서 이 두 아들, 두 어머니에 대해서 갈라디아서 4장에 보면은 사도 바울이 설명을 하고 있어요. То есть в Галатам 4 главе апостол Павел как раз объясняет об этих двух сыновьях и их двух матерях. 갈라디아서 4장 본문 잡아두시고 Оставляем закладку. Галатам 4 глава. 4장 22절에서 С 26절입니다. 22 по 26 стихи будем читать. Страница 232, читаем с 22. «Ибо написано, Авраам имел двух сынов, одного от рабы, а другого от свободной. Но который от рабы, тот рожден по плоти, а который от свободной, тот по обетованию. В этом есть иносказание. Это два завета, один от горы Синайской, рождающей в рабство, который есть Агарь. Ибо Агарь означает гору Синай в Аравии и соответствует нынешнему Иерусалиму, потому что он с детьми своими в рабстве. А Вышний Иерусалим свободен, он матерь всем нам». 구약 성경에 왜 아브라함의 두 아들 이야기를 기록해 놓았느냐 그 말이에요. Теперь вопрос, а зачем нужно было в Ветхом Завете написать вот этот рассказ о двух сыновьях? 문자 그대로 그 일이 역사적으로 있었지만은 Мы знаем, что буквально, как написано, все это сбылось, было в 왜 истории. 그걸 성경에서 하나님이 얘기하고 А 있느냐? зачем же Бог опять, размышляя, говорит об этом в 바울은 Библии? 계시를 받아서 갈라디아서 성경에 기록을 했습니다. Мы знаем, что Павел получил Божье вдохновение и написал книгу Галатам, 아브라함에게 두 아들이 있었는데 что вот у Авраама было два сына. 하나는 계집 종에게서 태어났고 Один родился от рабы, 하나는 자유하는 여자 사라에게서 а 태어났다. другой родился от свободной женщины, то есть от Сары. 하갈에게서 난 이스마엘은 육신을 따라 난 자식이다. Измаил, родившийся от рабы, это тот, который рожден по плоти. 사라에게서 난 이삭은 약속을 따라서 태어났다. А Исаак, рожденный от Сары, это по обетованию он родился, от свободной родился. 사라와 하갈이라는 두 여인은 두 언약을 얘기하는 것이다. То 지금 есть 이렇게 вот 돼 эти 있잖아요. две женщины, да, когда речь идет о Саре и об Агаре, речь идет о двух обетованиях, 저- обетах. 은혜와 율법이 어떠한 차이가 있는가를 설명하기 위해서 창세기에서 하갈과 사라 얘기가 나왔던 거예요. Вот в Бытие, да, был написан рассказ о Саре и об Агаре для того, чтобы объяснить о взаимоотношении между законом и благодатью. 율법과 십계명은 우리에게 무슨 얘기를 합니까? Вот это вот законы, да, и 10 заповедей, о чем нам говорят? 네가 행하라. Что ты делаешь что-то, 그리하면 살리라. и тогда будешь жив. 근데 율법을 행해서 하나님 앞에 갈 수 있는 사람은 아무도 없어요. Но ведь ни один человек не может прийти к Богу через совершение законов, по делам 모세는 закона. 아라비아에 있는 시내 산에서 십계명을 받았습니다. 율법을 받았습니다. Вот Моисей, да, получил закон, то есть 10 заповедей на горе Синай в Аравии. 그래서 율법을 행해서 하나님 앞에 의롭다 하심을 받으려고 하는 것은 То есть, когда человек совершает дела закона и хочет тем самым получить праведность Божью, 인간의 노력이나 선행으로 하나님 자녀가 되려고 하는 것은 то есть он хочет стать детем Божьим, да, совершая какие-то человеческие дела, совершая добрые дела, 육신을 따라서 난 것과 같다 이렇게 얘기를 하는 и 거예요. это совершенно одинаково с тем, что он рожден по плоти. 우리의 Вот о чем 선행으로는 речь. 결단코 하나님의 자녀가 될 수 없습니다. Что, совершая добрые дела, мы никогда не сможем стать детьми Божьими. 우리는 율법을 지킬 수도 없고 십계명을 지킬 수도 없습니다. И мы не 능력이 сможем. 없어요. У нас нет вот этой силы, да, вот соблюсти законы, 10 заповедей. 여전히 율법에 십계명에 매달려 있는 사람은 육신을 따라서 나고 있다 그 말이에요. То есть получается тот, все так же человек, который хочет жить, соблюдая эти заповеди, он как раз рожден по 이 плоти. 사람은 여전히 종에 Да. 불과한 거예요. И всю жизнь он будет только рабом. 종은 아무리 열심히 해도 주인의 상속자가 될 수 И какое бы 없습니다. усердие раб не проявлял, он никогда не станет наследником своего хозяина. Так? 과거 율법을 받은 신의 산이 있었지 않느냐? Ведь был же ведь
была же река, то есть гора Синай, где вы получили когда-то законы. 근데 이것은 지금 있는 예루살렘과 같은 곳이다. Но это соответствует нынешнему Иерусалиму. 바울이 이렇게 설명을 했어요. Павел так 이게 объясняет. 무슨 말일까요? А это что означает? 신의 산이 지금 있는 예루살렘과 같다. Что Синай это соответствует нынешнему Иерусалиму. 율법을 받은 사람들은 율법을 지키려고 노력을 했는데 Вот те люди, которые получили законы, всю жизнь старались 지금 соблюдать эти законы. 예루살렘에서 어떤 일이 벌어지고 있느냐? А что сейчас происходит в нынешнем Иерусалиме? 하나님을 믿는다고 하면서 Говорят, что веруют в Бога. 바리새인과 서기관들을 중심으로 И когда вот у них есть лидеры, фарисеи, книжники, 얼마나 да? 율법과 십계명을 지키려고 노력하고 있느냐, 착한 일을 하려고 노력하고 있느냐 그 сколько вы 말이에요. стараетесь соблюдать законы, 10 заповедей, сколько добрых дел хотите совершать. Вот о чем речь. 신의 산이 예루살렘과 같다는 얘기는 И то, что Синай соответствует нынешнему Иерусалиму, 예루살렘의 율법주의자들이 그렇게 많다는 얘기입니다. это говорит о том, что в Иерусалиме столько много законников. 그래서 이 땅의 예루살렘에 속한 자, 즉 율법을 지키려고 하는 자는 하나님 나라에 들어갈 수 없다. И поэтому те, которые, живя на этой земле, соответствуют нынешнему Иерусалиму, которые хотят соблюдать законы, они не смогут 어디에 속해야 됩니까? войти в Царство Небесное. 땅에 있는 Поэтому, 예루살렘이 아니라 위에 있는 예루살렘. и поэтому куда нужно принадлежать? Не земному Иерусалиму, а вышнему Иерусалиму. 그 사람은 자유자고 우리 어머니다 그랬어요. 이 옷 사라다 그 말입니다. То он будет свободен, он матерь всем нам. Речь идет о 율법에서 Саре. 벗어났고 계명에서 해방이 되었다 그 말이거든요. Это говорит о том, что он освободился от закона и от 10 заповедей. 거듭난 사람은 То есть рожденный свыше человек, 율법의 형벌에서 정죄에서 벗어났어요. он уже освободился от наказания за грех, от осуждения, за соблюдение закона. 그래서 자유함을 누려요. И тем самым он наслаждается 이 свободой. 사람이 위에 있는 하늘 예루살렘에 속한 사람이다. И этот человек принадлежит уже вышнему Иерусалиму. 그래서 사라는 И поэтому Сара 구원받은 성도들의 무리를 가리키고 있는 거예요. 교회의 상징입니다. это как бы прообраз, символ церкви, да, когда собираются рожденные свыше люди. 율법과 십계명을 지켜야 된다고 외치는 교회는 А церковь, которая все же настаивает на том, что нужно соблюдать законы 10 заповедей, 마치 하갈과 같아서 она схоже соответствует Агаре. 계속해서 종을 만들어낼 뿐이다 그 말이에요. И там все производятся только рабы в этой 근데 церкви. 사라는 Извините за это слово. А Сара, 생명이 있는 교회는 то есть церковь, где есть жизнь, 율법을 지키는 것이 아니라 она олицетворяет эту церковь, что там не соблюдают закон, настаивает не на соблюдении закона, 믿음으로 의롭게 된다는 사실을 가르치기 때문에 а учит о том, что верою человек оправдывается перед Богом. 거기에서는 이삭과 같은 자녀들이 태어나게 된다 그 И 말이에요. в этой 지금. церкви рождаются такие дети, как Исаак. 이해되셨습니까? Понятно, да? 율법과 은혜를 설명하고 있는 То есть и 거예요. самым объясняется закон и благодать. 그래서 이스마엘이 아니고 이삭입니다. 이삭. Поэтому не Измаил, а Исаак. 그래서 이스마엘과 이삭을 통해서 우리를 가르치셨고요. Мы получаем урок через их взаимоотношения, то есть от них, через их образы. 아직 이해를 다 못하고 있기 때문에 Поскольку еще не все понятно, 10절부터 로마서 13절까지 9장 в 9 главе с 10 по 13 стихи 여기 에서와 야곱을 또 예를 들고 также 있어요. приводится пример, да, об Исаве и о Иакове. 로마서 9장 9 глава к римлянам, 10절부터 13절 읽어봅시다. с 10 по 13 стихи будем читать. «И не одно это, но так было и с Ревекой, когда она зачала в одно время 2 сыновей от Исаака, отца нашего. Ибо, когда они еще не родились и не сделали ничего доброго или худого, дабы произволение Божие в избрании происходило не от дел, но от призывающего, сказано было ей, больше будет порабощению меньшего, как и сказано, Иакова я возлюбил, а Исава возненавидел». 자, 이 부분이 매우 오해가 되고 있고 잘못 읽히는 성경의 한 부분인데요. Вот это одна из частей, из мест Библии, когда люди, читая, либо неправильно понимают, да, либо не так читают. 교회 역사 속에서 수많은 유명한 사람들도 이 부분을 잘못 Даже 이해했습니다. известные богословы, да, в истории христианства, читая вот этот отрывок, часто неправильно понимали. 이제 사도 바울이 И поэтому апостол Павел сейчас 에서와 야곱의 예를 들고 있습니다. приводит пример между Исаве и Якове. 그들이 아직 태어나지도 않았는데 Они еще не родились,
그들의 행위와 관계없이 하나님께서 야곱을 선택했다. Но независимо от их дел, Бог уже избрал Иакова. 창세기 25장에는 Бытие 25 главе 큰 자가 어린 자를 섬기리라. больше будет порабощений, будет служить меньшему сказано. 말라기 성경에서는 Даже в книге Малахии 내가 야곱을 사랑하고 에서를 미워했다. «Я возлюбил Иакова, а Исава возненавидел». 이걸 지금 говорится. 로마서에서 인용을 하고 있는 겁니다. И значит, то, что написано к Римлянам, это цитируется буквально то, что написано в 자, Малахии. 이 말씀을 액면 그대로 읽으면 Хорошо, как написано буквально, если читать эти слова, 어떤 사람들은 이 말씀이 애정론을 가리키는 거라고 그 근거로 사용을 해요. а некоторые используют вот это данный отрывок для того, чтобы объяснить о теории предопределения. говорят. 사람이 태어나기도 전에 Что вот смотрите, человек до рождения еще, 어떤 사람은 선택하시고 да, Бог уже его предопределил 어떤 кого-то, 사람은 버리기로 а кого-то 버리셨다고 주장하는 거예요. он решил бросить, вот настаивать на этом. 자, 생각해 보세요. Ну давайте подумаем. 이 말이 사실이라면 Если действительно они правы, 이건 하나님의 속성과 맞지 않습니다. тогда это вообще не соответствует, да, качествам Божьим. 하나님은 불공평하신 분이라고 지금 얘기를 하고 있는 Ведь на самом 거예요. деле они хотят сказать, что Бог несправедливый. 미리 Да? 지옥에 갈 것을 정해 두셨다면 Что заранее, если Он предопределил, что Он 지옥 갈 пойдет в ад, 사람에게 무슨 잘못이 да, 있어요? а вот те, которые пойдут в ад, в чем их вина-то? Они в чем? 하나님이 불공평하신 거잖아요. Тогда получается Бог несправедливый. Так? 미리 택한 사람들만 구원받을 수 있다면 Если заранее предизбранных Он может только спасать Бог, 내가 복음과 진리를 믿으려고 하는 것이 무슨 소용이 있어요? тогда какой толк, что я хочу уверовать в Евангелие, в истину библейскую? 이 말 그렇게 이해하는 것과 성경에 충돌이 되는 말씀들이 많이 있어요. Конечно, да, если когда человек так понимает, есть какие-то стихи, кажется, что действительно они подтверждают, да, то идут как бы столкновения между 성경에 ними. 두 말씀이 충돌을 한다 그 말은 Когда я говорю, что в Библии два слова, да, они находятся в столкновении, 어느 한쪽을 잘못 이해하고 있다는 뜻이에요. это говорит о том, что какую-то сторону неправильно понимают. 자, 하나님은 아무도 멸망치 않고 다 회개하기에 이르기를 원하신다. 베드로전서 3장에 이렇게 돼 있죠. А в 1 Петра 3 главе же так написано, что Бог не хочет, чтобы все погибли, а наоборот хочет, чтобы все достигли познания истины спасения. 아무도 멸망치 않는다 그랬어요. Он сказал, что никто, он не хочет, чтобы кто-то погиб. 다 멸망하지 않고 회개하기를 바라신다는 거예요. То есть, 이게 하나님 наоборот, 마음이에요. сердце Бога было, чтобы наоборот они не погибли, а пришли к покаянию. 근데 창세전에 애정을 해버려요. 지옥 가기로. А что Бог действительно до бытия уже предопределил пойти кого-то, чтобы он пошел в ад 두 там. 말씀이 충돌하고 있어요. 그렇게 이해를 하면 Если вот так понимать, тогда вот эти два стиха, они вообще находятся в столкновении между собой. 디모데전서 2장 4절에 보면은 1 Тимофею 2:4 하나님은 모든 사람이 구원을 받으며 진리에 이르기를 원하시느니라. написано, что Бог хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания 자, истины. 모든 사람이라 그랬죠. 모든 사람. Написано, что все люди. 근데 애정론이라는 선글라스를 딱 껴버리면은요. Но когда надевают очки, да, и там под названием предопределение, 하나님이 애정하신 모든 사람은 딱 이렇게 읽어버려요. тогда будут читать, что все люди, которые Бог предопределил. Вот так бы мы 그런 말 читали. 없어요 성경에. А в Библии же нет такого слова. 그냥 한 사람도 просто 이루어지길 원치 않는 Он 겁니다. хочет, чтобы ни один человек не был 자, утерян. 마태복음 18장 14절 От 찾아봅시다. Матфея давайте откроем 18 главу, 14 стих. Евангелие от Матфея, глава 18, 마태복음 18장 14절. глава 18 стих 14. 21 страница, страница 21 читаем. «Так нет воли Отца вашего Небесного, чтобы погиб один из малых сил». 자, 하나님의 뜻은 Значит, воля Отца, 소자 중에 하나라도 이루어지지 않는 거예요. чтобы ни один из малых сил погиб. Так? 근데 무슨 지옥 갈 사람을 정해놨다는 거예요. А когда говорят, что вот Бог определил кого-то идти в ад там, 그런 얘기는 성경적이지 않습니다. 성경과 다른 얘기예요. то есть эти книги не находят подтверждений в Библии, вообще отличаются от чего говорит Библия. 그러면 지금 우리가 읽었던 로마서 9장에 Хорошо. 본문은 무슨 말일까? Тогда то, что мы сейчас буквально прочитали в 9 главе к Римлянам, о чем там тогда 자, говорится? 먼저 이 말의 배경을 알아야 됩니다. Но мы должны сначала знать, вот на каком фоне, да, приводятся эти примеры. 9장을 읽을 때 분명히 해야 되는 사실. Это явно то, что мы должны делать, читая 9 главу. 이거를 붙잡지 않으면 잘못 이해해요. Если не будем держаться за это, неправильно поймем. 자, 로마서 9장부터 11장은
개인에 대해서 얘기하고 있습니까? 민족에 대해서 얘기하고 있습니까? Вот к римлянам, да, с 9 главы по 11 главе говорится об одном человеке, об одной личности, либо все же говорится о народе, об этносе. 여러분은 어떻게 읽으셨어요? А вот вы как это читали? 로마서 9장은 9 глава к римлянам 개인에 대한 얘기를 하고 있는 것이 아니에요. не говорится об индивидуально отдельном человеке. 민족을 가리켜서 하신 말씀이에요. Тут указывается народ один. 이해되셨습니까? Понятно, да? 그래서 유대인들에게는 양자 되는 것과 영광과 여러 가지 얘기를 하고 있잖아요. Вот поэтому недаром 우리가 говорится, 그렇게 что 읽었잖아요. читали, что израильтянам принадлежит усыновление, слава, заветы. 이스라엘은 그렇게 많은 은혜를 받았는데 Что столько благодати получил Израиль, 구원을 받지 못하고 но не получили спасения. 왜 이방인들이 지금 은혜를 받고 있는가? А почему язычники сейчас получают спасение? 이거를 9장에서 지금 설명을 하고 있잖아요. Вот это же объясняется в 9 главе сейчас. 그래서 바울은 Поэтому Павел 성경에서 в Библии, 이삭의 큰아들 에서가 вот старший сын Исаака Исав 이스라엘 민족을 가리키고 있구나라는 걸 깨달은 거예요. указывает на как раз израильский народ. Вот что он понял. 에서는 장자로 태어났잖아요. Вот Исав родился как первенец. 장자의 축복을 받을 권리가 Он имел 있었잖아요. право получить первородство, 그런데 но 받지 못했잖아요. не смог получить. 이스라엘은요. А вот что касается 이스라엘 Израиля, 하나님의 선민으로 태어났잖아요. то есть как Божий избранный народ был 여러 가지 Божий, 축복과 약속을 받았잖아요. принадлежат всякие благословения, обетования им. 근데 메시아를 십자가에 못 받고 말았잖아요. Но они что сделали? Распяли Мессию на кресте и все. 은혜를 받지 못한 거예요. Не получили 결국은 в итоге благодати Божией. 이것이 에서와 같다는 얘기입니다. И 지금. это говорит о том, что вот это схоже как раз с Исавом. 그래서 여기 로마서 9장에서 에서를 에서 개인으로 보면 안 되고 Поэтому нельзя воспринимать вот это рассказ об Исаве как об одном человеке речь идет. 이스라엘 민족이에요. 민족. Здесь имеется в виду израильский 왜? народ. 9장 전체가 이스라엘 민족의 얘기라니까요. Потому что вся 9 глава говорит об израильском народе. 이스라엘은 그리스도가 먼저 고난을 받고 후에 영광 받을 걸 몰랐던 거예요. А Израиль не знал, что сначала Иисусу Христу нужно пройти через скорбь и страдания, а потом ему достанется слава. 자신들의 눈에 보이는 어려운 현실만 중심으로 성경을 생각했기 때문입니다. То есть они, читая Библию, они видели только вот эти скорби, да, или страдания какие-то, с которым они сталкивались. 그래서 하나님이 하신 Да. 말씀을 마음에 두지 않은 거거든요. То есть они не вместили в сердце свое Слово Божие, 메시아가 오시는데 что придет Мессия, 처음에는 고난받는 종으로 오실 것이다. что он придет вначале как слуга, как раб, который пройдет через скорби, 그다음에 두 번째 страдания, 오실 때는 영광의 왕으로 Да. 오실 것이다. а во второй раз придет уже в славе, как царь. 구약 성경에도 신약 성경에도 이렇게 기록이 돼 있는데 Если вот так было написано и в Ветхом, и Новом Завете, 형편이 너무 어려우니까 но поскольку ситуация у них была слишком тяжелой, 로마 제국에서 자신들을 Да. 해방시킬 왕을 기다려 они 버린 거죠. ожидали царя, который освободит их от ига Римской империи. 한 단계를 건너뛰어 버린 거예요. Они просто перепрыгнули через одну 자, ступень. 이사야 성경 55장. Исайя, 55 глава. 이사야 성경 55장 5절 6절입니다. 55 глава Исаии, 5-6 стихи. Страница 725. Читаем стихи 5 и 6. «Вот ты призовешь народ, которого ты не знал, и народы, которые тебя не знали, поспешат к тебе ради Господа Бога твоего и ради святого Израилева, ибо Он прославил тебя. Ищите Господа, когда можно найти Его, призывайте Его, когда Он близко». 맞게 읽었나? 미안합니다. 52장 Извините, 52 глава. 52장 13절부터 15절입니다. С 13 по 15 стихи читаем. «Вот раб мой будет благоуспешен, возвысится и вознесется и возвеличится, как многие изумлялись, смотря на тебя. Столько был обезображен паче всякого человека, лик его и вид его паче сынов человеческих. Так многие народы приведет он в изумление, цари закроют пред ним уста свои, ибо они увидят то, о чем не было говорено им, и узнают то, чего не слыхали». 자,
내 종 예수가 받들어서 높이 들려서 지극히 존귀하게 될 것이다. Вот раб мой будет благоуспешен, возвысится и возвеличится. 그런데 어떤 과정을 Но 거칩니까? нужно пройти через какой-то процесс. 기왕에는 얼굴이 타인보다 Что 상했고 столько был обезображен пяче всякого человека лик его. 메시아의 고난을 얘기하고 Тут 있습니다. говорится о страданиях Мессии, 그 다음에 скорби. 15절에는 А 15 стихе, 후에는 что потом уже, 그가 в 열방을 будущем, 놀랄 он 것이고 многие народы приведет в изумление. 영광의 왕으로서 심판자로서 오시는 것을 이렇게 지금 애언을 하고 있어요. Идет пророчество, что он придет уже как судья, да, который будет обличать земных царей. 메시아의 고난이 먼저고 후에 영광이 뒤따라오는 거예요. То есть сначала страданий, скорби Мессии, а потом уже последует слава. Вот о чем речь. 모든 선지자들도 메시아에 대해서 이렇게 이해한 거예요. И все пророки как раз вот так понимали насчет Мессии. 베드로전서 1장 1 Петра, 1 глава. 10절 11절입니다. 173 страница, стихи 10, 11. 1 глава 1 Петра, 10, 11. «К всему-то спасению относились изыскания и исследования пророков, которые предсказывали о назначенной вам благодати, исследуя, на которые на какое время указывал сущий в них Дух Христов, когда Он предвозвещал Христово страдание и последующую за Ним славу». 먼저 고난이고 후에 영광을 얻으신다고 구약 성경에 분명하게 애언이 돼 있었어요. Значит, в Ветхом Завете четко были пророчества, которые возвещали сначала Христовое страдание, а потом уже последующие за ним славу. 예수님이 오셨을 때에 Когда Иисус пришел, 이스라엘은 너무 힘들었기 때문에 поскольку Израилю было очень тяжко тогда, 자기들에게 필요한 예수 메시아를 기다렸던 они 거예요. ожидали нужного для них Мессию Иисуса Христа. 왕으로 오신 메시아를 기다렸던 Они 겁니다. ожидали Мессию как царя. 그래서 예수님 당시에 이 세대의 관원들이 바리새파도 사두개파도 아무도 알아차리지 못했다 그 말이에요. 그래서 말이에요. 서기관조차 알아차리지 못했다는 거예요. Пришествие Иисуса Христа, вот эти вот начальники веры, да, в Иерусалиме, никто не знал, не ведал об этом, и даже книжники не могли догадаться. 성경을 기록하고 연구하는 사람들조차도 고난의 메시아가 먼저 오신다는 사실을 몰랐던 거예요. Даже те, кто писали, исследовали Писание, они знали, что Иисус вначале придет как страдающий Иисус, да, который должен пройти через скорби. 육신적으로 너무 어려웠기 때문에 그랬던 거죠. Это было потому, что физически им было очень тяжело тогда 고린도 жить. 전서 2장 8절에 그렇게 기록이 되어 Об этом 있습니다. так написано в 1 Коринфянам, во 2 главе, 8 стихе. 1 Коринфянам, 2 глава, стих 8. Страница 205 читаем. «Который никто из властей века сего не познал, ибо если бы познали, то не распяли бы Господа». 이 세대의 슬라우이. 관원 그러니까요. 뭐 관원이라는 말은 뭐 서기관들이라든가 뭐 회당장이라든가 뭐 제사장이라든가 이런 사람들이거든요. Власти века сего это кто? Это были, наверное, начальники синагоги, там, 제사장들이라든가. священники. 근데 아무도 알지를 못했어요. Но никто из них так и не познал. 그들이 메시아를 올바로 알았다면 십자가에 못 박지 않았을 것이다. Если бы они правильно знали бы о Мессии, не распяли бы его на кресте. 현실이 너무 어려웠기 Ну, 때문이거든요. понятно, реальность была у них очень тяжелой тогда. 근데 에서가 그와 같다 그 말이에요. Но сказано, что Исав был таким. 너무 배가 고프니까 Когда он слишком был голоден, 한 그릇 проголодался, 식물을 위해서 장자의 명분을 팔아버렸잖아요. за чашку похлебки он продал право первородства, так? 이게 가능한 일입니까? Вообще возможно это? 장자의 명분을 Вот это первородство. 팥죽 한 그릇에 팔아버려요. Продать за чашку похлебки 그래서 성경은 чечевичной. 에서를 가리켜서 망령된 자다 이렇게 И поэтому 얘기하잖아요. Библия 망령된 자. указывает на Исава, говорит, что он был нечестивым. 바울도 И 마찬가지예요. Павел то же самое. 육신적인 문제 때문에 Из-за вот этих плотской какой-то физической проблемы, 고난을 통해서 Да. 영혼을 구원하시는 그리스도를 배척한 이스라엘 민족이 вот это израильский народ, который отверг Иисуса Христа, который должен пройти через страдания, потом прийти во славе, 한 그릇 식물을 위해서 장자의 명분을 판 에서와 같지 않은가 이렇게 깨달은 거예요. он же понял, да, что он схож как раз и сам, который за чашку чечевичной похлебки продал первородство. 그래서 에서가 바로 이스라엘 민족을 얘기하고 있는 거구나 이렇게 이해를 한 Вот 거예요. поэтому он и понял, значит, Исав указывает как раз на израильский народ. 근데 야곱은요.
А вот насчет Иакова. 둘째 아들이니까 장자의 축복을 받을 권리가 전혀 없어요. То есть он второй сын, да, поэтому абсолютно не имел права получить это первородство. 그런데 그 장자권의 소중함을 알았어요. Но он знал о важности вот этого первородства. 간절히 갖길 원했어요. Он так искренне хотел получить это право. 어머니 리브가의 도움으로 결국은 장자의 축복을 Да. И 빼앗잖아요. благодаря помощи своей мамы Ревекки он просто отбирает себе это право. 아버지를 속였고 Обманул отца, 형을 속였죠. брата обманул. 방법은 틀렸지만 Способ, конечно, неправильный. 그의 동기는 옳았던 Но 거예요. мотивация была правильная. 그래서 에서가 사냥하러 나간 틈에 И когда Исав пошел на охоту, 어머니가 만들어준 음식 가지고 아버지 앞에 갔지요. значит, с приготовленным блюдом, да, которое мама приготовила, Яков идет к отцу 이 고기를 맛있게 드시고 내게 축복하소서. и говорит: вкуси, пожалуйста, с аппетитом это мясо, но благослови меня. 눈이 먼 이삭이 뭐라고 얘기를 И 해요? когда Исаак, который плохо видел, что он сказал? 음성은 야곱의 음성인데 Голос-то Якова, 손은 에서의 а 손이로다. руки Исава. 양털로 위장했잖아요. Потому что там маскировались под козьей 이게- кожей, да? 이게 이방인으로서 구원받은 사람들 모습이에요. На это на самом деле облик, да, язычников, получивших спасение. 장자의 자격이 없는 야곱이 Яков, который не имел права на это первородство, 장자가 받을 수 있는 축복을 받았어요. он получил вот это благословение, да, в котором заключается вот это первородство. 자격 없는 이방인들이 훗날 구원 얻을 것을 이렇게 말한 거예요. Вот таким образом говорится о том, что недостойные язычники в будущем будут получать 그래서 спасение. 이방인들이 예수 그리스도로 말미암아서 구원을 받고 Итак, язычники через Иисуса Христа веру получают спасение, 하나님 앞에서 의롭다 하심도 얻고 также получают праведность перед Богом, 영원한 하나님 나라를 기업으로 얻게 되는 거잖아요. и потом имеют вечное наследие в Царстве Божьем. 이해되셨습니까? Понятно, да? 이건 에서와 야곱의 개인 얘기를 하고 있는 게 아니에요. Итак, приходим к выводу, что не отдельно о личностях Иакова и Исава 구장의 говорится. 바탕은 Исаве. 민족적인 문제를 다루고 있다는 걸 이해를 해야 됩니다. Во-первых, мы должны понять, что 9 глава, она на основе народа израильского говорится. 이거를 개인의 говорит. 문제로 생각을 해서 Ни в коем случае не должны причислять, как что идет вопрос о какой-то 하나님이 에서는 личности, 버렸고 야곱은 사랑했다. что Бог оставил этого Исава, а Иаков возлюбил. 이거를 구원받을 사람 정해놓고 천국 갈 사람 정해놓고 지옥 갈 사람 정해놨다. 이렇게 지금 이해를 하고 있는 Тогда 거예요. он будет понимать, что вот, видите, Бог определил, кого спасать, а кого в ад идти, кого Царство Небесное. 왜 민족의 문제에서 시작해서 개인의 문제로 답을 끝내냐고요. Вот 이야기 почему, 결론을 да? 냈냐고요. А, 논리적으로 안 맞아요. Как бы логически неправильно. Почему он вначале говорит о народе, об одном этносе, а потом переходит на какие-то личности? Так? 불행인지 다행인지 제가요. К счастью или несчастью, я не знаю, но 이런 주장을 처음 했던 칼빈의 로마서 주석서를 우연히 가지고 вот 있더라고요. случайно я прочитал комментарии, да, вот этого Кальвина, да, насчет этой 9 главы. 로마서 9장 주석을 제가 천천히 읽어봤어요. 칼빈의 주석을. Вот я его комментарий, его толкование Кальвина внимательно прочитал насчет 9 главы. 저 여러분에게 권하지 않습니다. 이 책. Я вам абсолютно не советую, прежде всего, 왜냐하면 잘못 얘기하고 있어요. потому 잘못. что он там неправильно 자, объясняет. 칼빈은 로마서 9장부터 11장을 얘기를 하면서 Итак, Кальвин рассматривает с 9 главы по 11 к 이건 римлянам. 민족적인 문제를 얘기하고 있는 것이다. Он вначале говорит, что да, здесь говорит, затрагиваются этнические вопросы о народах, о 옳습니다. народе. 옳아요. Это верно 근데 было. 결론은요. А вывод какой делает? 에서와 야곱 얘기를 딱 꺼내면서 Так, приводя пример об Иакове и Исаве, 어떤 사람은 천국 가기로 하나님이 미리 선택했고 어떤 사람은 버리기로 애정했다는 얘기로 끝나버려요. 개인적인 얘기로 끝나버려요. и заканчивает индивидуальными вопросами. Да? Вот видите, как Бог определил кого-то отправить в ад, а кого-то в Царство Небесное. 앞에 논리와 안 맞아요. То есть уже не соответствует логике, которая выставлена в 그가 начале. 잘못 이해했지만은 Он-то неправильно понимал. 워낙 유명한 사람이었기 Но он был 때문에 слишком известным человеком того времени. 유럽에서 그에게 와가지고 배운 사람들, 제네바 아카데미에서 배운 И 사람들은 все люди, которые приезжали из Европы в Женевскую академию, учились у него, 많은 좋은 Да. 것도 배웠지만 конечно, многому чему хорошему научились у 로마서 Кальвина. 9장을 근거로 하는 애정론조차도
Но, к 품고 сожалению, 자기 они 나라로 돌아가 버린 거죠. усвоили для себя вот эту теорию предопределения насчет 9 главы, да, и уехали с этим знанием в свои страны. 그래서 침례교나 감리교를 제외하고는요, 전부 다 애정론, 이 поэтому 이거를 개인적인 애정으로 믿어요. Все протестантские церкви, да, за исключением вот этой методистской и баптистской церкви, они все вот так верят до сих пор в теорию предопределения. 그러니까 이게 지금 성경을 진지하게 И вопрос теперь, 읽고 묵상해 보면 그게 아니라는 걸 알게 될 텐데. насколько они серьезно, глубоко изучали Писание, да? 앞뒤 문맥 да? 제외해 버리고 Значит, получается, что вначале, что позади, вот это весь фон они исключили, 에서 야곱, 에서를 사랑했고 просто 에서를 вырвали 미워했고 야곱 사랑했다. 요것만 뽑아가지고 자꾸 얘기를 в 해요. контексте вот этот рассказ, что вот видите, Иакова он возлюбил, а Исава возненавидел. На этом настаивает 그 только. 다음도 읽어보면 또 오해하게 돼 있어요. А если дальше вы читали, опять будет у них 9장 непонимание тогда. 14절에서 21절, С 14 по 로마서 20, 9장. по 21 стихи будем читать. Что же скажем? Неужели неправда у Бога? Никак. Ибо Он говорит Моисею, кого миловать, помилую, кого жалеть, пожалею. И так помилование зависит не от желающего и не от подвязающегося, но от Бога милующего. Ибо Писание говорит фараону, для того самого я и поставил тебя, чтобы показать над тобою силу мою, и чтобы проповедано было имя мое по всей земле. И так, кто хочет, милует, а кого хочет, ожесточает. Ты скажешь мне, за что же его обвиняют? Ибо кто противостанет воле его? А ты кто, человек, что споришь с Богом? Изделие скажет ли сделавшим его, зачем ты меня так сделал? Не властен ли горшечник над глиновой, чтобы из той же смеси сделать один сосуд для почетного употребления, а другой для низкого? 자, 14절에 В 14 стихе. 그러면 우리가 무슨 말을 하겠느냐? А что же скажем тогда? 하나님께 불의가 있느냐? Неужели неправда у Бога? 그럴 수 없다는 거예요. Никак сказано. 하나님이 야곱을 사랑하고 에서를 미워했다고 해서 하나님이 그런 불공평하시느냐? 이렇게 묻는 거예요. То есть как бы задается вопрос, от того, что Бог Иакова возлюбил, а Исав возненавидел, что он такой несправедливый? 불공평하지 않다는 거잖아요. Нет, сказано, что не является 근데 несправедливым. 이 말씀을 개인에게 적용을 해버리면은요. Но когда вот эти стихи мы применим к личности отдельно, 그럼 하나님 불공평한 분이 돼버리는 тогда 거예요. Бог действительно получается несправедливым. 그렇잖아요. 지옥 가게 될 разве? 사람은 억울하잖아요. Значит, 불공평하잖아요. обидно будет человеку, который должен в ад идти, да для него Бог несправедливый. 그런데 성경은 그렇게 말하지 않습니다. Но Библия так не 여러분, говорит. 지옥에 가 있는 사람들이 하나님께 불평하리라고 생각하십니까? Неужели вы думаете, что те, которые оказались в аду, они недовольны Богом, будут жаловаться Ему? 단 한 사람도 불평하지 않아요. Ни один человек не будет себя чувствовать несправедливым. 자신들이 지옥에 있는 게 너무나 공정하고 공평한 판단이라는 걸 알아요. Наоборот, они прекрасно знают то, что они оказались в аду, насколько это справедливо Бог поступил с ними. 예를 들어서 누가복음 16장에 Например, Евангелие от Луки в 16 главе, 부자가 음부에 들어갔어요. когда богач оказался преисподней. 근데 음부에서 불평 한마디도 안 해요. Но находясь там, ни одного слова жалобы и ропота, да, насчет своего состояния он не говорит. 하나님은 결코 불의하지 않습니다. И поэтому Бог никогда не является несправедливым. 자, 에베소서 1장 Ефесянам 1 глава, 에베소서 1장 4절에서 5절입니다. 4-5 стихи. К Ефесянам, глава 1, 4-5 стихи. Так как Он избрал нас в Нем прежде создания мира, чтобы мы были святы и непорочны пред Ним в любви, предопределив усыновить нас себе через Иисуса Христа по благоволению воли Своей. 여기 창세전에 그리스도 안에서 나를 택했습니까? 우리를 택했습니까? Вот смотрите, Он избрал меня или нас в Нем прежде создания мира? 그 기쁘신 뜻대로 나를 애정했습니까? 우리를 애정했습니까? По благоволению Своему Он меня предопределил, либо нас. 우리라고 돼 있어요. 우리. Написано «нас». 이거는 예수 그리스도로 말미암아서 구원 얻을 무리를 얘기하는 Здесь 거예요. говорится о народе, который получит спасение через веру в Иисуса Христа. 거듭난 사람들을 하나님 자녀가 되게 하십니다. 개인적으로. То есть Бог делает теперь каждого спасенного человека, чтобы они стали детьми Божьими. 그들로 하여금 그리스도의 몸된 교회가 이루어질 것을 말하고 있어요. И говорится о том, что им
именно благодаря им будет созидаться Церковь Божия. 여기 개인 애정을 말하고 있는 것이 아니고 Здесь не говорится о предопределении одного отдельного человека. 누구든지 예수를 믿는 자는 Любой, кто уверует в Иисуса Христа, 그 애정 안으로 들어오게 하신 거예요. он входит в это предопределение. 그래서 구원받은 이후에 Потом уже после получения спасения 하나님께서 우리를 예수 그리스도 안에서 우리를 선택했다, 애정했다는 것을 알게 되는 거예요. человек узнает, оказывается, Иисус то есть Бог заранее меня предопределил, чтобы уверовав в Иисуса Христа и получил спасение. 여기 우리를 선택했고 우리를 애정했다 그럴 때 하나님의 교회를 얘기하는 겁니다. Избрал нас или предопределил нас, здесь речь идет о Церкви Божией. 교회를 통해서 사람들을 구원하실 것을 창세전에 애정했다는 얘기예요. Это говорит о том, что еще до созидания мира, создания, Он предопределил, что через Церковь люди будут получать спасение. 구원받고 교회로 인도된 사람은 Человек, который, получив спасение, приходит в Церковь, 비로소 내가 하나님의 애정 안에 있구나라고 마음의 평안을 얻을 수 있는 уже 거예요. спокойно может утверждать и говорить, что, оказывается, я был в предопределении Божьим. 애정 때문에 구원받는 것 아닙니다. Но не из-за вот этой теории предопределения мы получаем спасение. 성경에서 구원의 문제를 얘기할 때는요. Когда затрагивается вопрос спасения Библии, 애정이 아니고 하나님의 사랑이에요. нужно говорить не о предопределении, а о Божьей любви 우리가 вначале. 잘 아는 성경 있잖아요. Вот есть один стих, который мы хорошо знаем. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 «Ибо так возлюбил Бог мир, 독생자를 что 주셨다고 отдал 했잖아요. Сына Своего 항상 Единородного». 구원의 문제는 하나님의 사랑에서 시작이 되는 Вот всегда 거예요. вопрос спасения начинается с любви Божией. 이것이 성경적인 Это как 가르침입니다. раз библейское 그 учение. 밖에 다른 것을 가져다 말하면 안 되는 Помимо 거예요. этого, что-то другое не надо сюда примешивать. 그래서 우리는 Поэтому мы, 예수 그리스도의 피를 충분히 얘기를 하고 после того, как уже сполна рассказали о значимости крови Иисуса Христа, 피의 구속을 믿는 자들에게 и тот, кто уверует в искупление крови Иисуса, 애정 안에 들어왔다는 것을 말해줘도 괜찮아요. может уже спокойно говорить, ничего допустить может, чтобы он сказал, я был, значит, в предопределении 그러면 Божьем. 하나님의 은혜를 더 깊이 감사하고 И тогда он 찬양하게 еще 되잖아요. глубже будет благодарить, понимать вот эту Божью благодать и восхвалять Его. 극단적으로 얘기해서 А то, что он перешел на крайности, 애정을 모른다고 해서 а то, что человек перейду на крайности, а то, что человек не знает о теории предопределения, 구원을 못 받는 건 아니에요. Это же 몰라도 구원받을 수 있어요. не значит, что он не может получить спасение. Не зная о нем, может получить 우리가 생각하는 спасение. 것처럼 그렇게 중요한 문제가 아니다 그 말이에요. То есть это не такой уж сильно важный вопрос, как люди думают. 자, 그래서 우리는 구원받은 이후에 하나님이 우리를 선택하고 애정했다는 것을 알게 되는 것이 정상입니다. Итак, это нормально, когда будем рассуждать так, когда я получил спасение, я понимаю, что был предизбрание, предопределение Божьим. 데살로니가전서 1장 Первое послание 4절 Фессалоникийцам, 5절입니다. 1 глава, 4-5 стихи. Страница 247, читаем 4-5 стихи. «Зная избрание ваше, возлюблены Богом, братья, потому что наше благовествование у вас было не в слове только, но и в силе, и во Святом Духе, и со многим удостоверением, как вы сами знаете, каковы были мы для вас между вами». 하나님은 우리를 복음으로 부르십니다. Бог призывает нас через благую весть. 그리고 복음을 믿는 사람은요. И кто уверует в эту благую весть? 하나님의 능력과 Благодаря силе Божией, 성령의 역사와 благодаря действию Святого 그리고 Духа, 스스로 큰 확신을 갖게 돼. 처음부터 확신을 갖습니다. будет с самого начала иметь уверенность. 이 일에 하나님은 Да. 불의함이 전혀 없어요. И в этом плане нет никакой, никакой несправедливости у Бога. 그러니까 버리기로 애정됐기 때문에 지옥을 간 것이 아니고요. И в ад идут люди не от того, что Бог предопределил, а потом бросил их. 이스라엘이 왜 하나님께 버림을 받았느냐 그럴 때 Когда задаем вопрос, а почему же Бог оставил Израиль? 애정되지 않아서가 아니에요. Не от того, что не был предопределен там. 이스라엘 백성들이 하나님을 배척한 거예요. Ведь сами израильтяне, они отвергли Бога. 하나님이 그들을 Да. 버리신 게 아니다 그 말이에요. Это не значит, что Бог их оставил. 하나님은 이스라엘을 버리신 적이 없어요. Такого не было, что Бог оставлял Израиль. 이스라엘이 하나님을 버렸기 때문에 Сам 문제가 된 Израиль 거예요. бросил Бога, поэтому возникла проблема. 애정되지 않았기 때문에 지옥에 간 게 아니라 То есть в ад они идут не от того, что не были предопределены Богом. 사람이 예수 그리스도를 받아들이지 않았기 때문에 지옥을 가는 거예요. В ад идет, потому что сам человек не принял Иисуса Христа в своей жизни. 자, 그런데 로마서 9장에 보면은 15절, 16절 한번 다시 읽어보죠. 9 глава к Римлянам читаем 15-16 стихи.
Ибо он говорит Моисею: кого миловать, помилую, кого жалеть, пожалею. Итак, помилование зависит не от желающего и не от подвязающегося, но от Бога милующего. 자, 이거 보니까 또 이것이 자. 하나님 주권으로 사람을 막 선택한 것 같죠? Читая вот эти стихи, опять думаю, ну вот видите же, Бог, наверное, использует свой суверенитет и поэтому выбирает людей. 근데 이 예로 Но вот как раз на примере этого 모세와 바로를 얘기를 하고 있습니다. 뒤에 보면은 далее читаем, да, о том, что приводится пример о Моисее и фараоне. 자, 모세는요 Вот Моисей, 예수님의 그림자예요. он же 예수님의 прообраз 그림자. Иисуса Христа. 왜냐하면은 Почему? 신명기 18장에도 그렇고 사도행전 3장에도 그렇고 Второзаконие, 18 главе, и книге Деяний, 3 главе, 모세에게 что Моисею, 나 같은 선지자 하나를 너희에게 세울 것이다. что я поставлю вам одного пророка, как я, 너희는 그의 말을 들을지니라. и слушайте его слов. 신명기에 그렇게 말했거든요. Во Второзаконии было так 그걸 сказано. 사도행전 3장에도 인용을 했어요. Потом это цитируется в 3 главе книги Деяний. 즉 То есть 모세와 같은 선지자 예수 그리스도께서 오실 것을 얘기한 То есть 거예요. говорится, когда говорится, что такого пророка, как Моисей, речь идет на самом деле об Иисусе Христе, 그래서 что он придет. 모세가 И вот Моисей, 바로의 권세에서 종노릇하는 이스라엘을 구원했잖아요. он же освобождает, да, израильский народ, который раболепствовал у этого фараона. 그런데 Но 그처럼 예수님께서 то же самое Иисус Христос, 사단에게 종노릇하는 우리를 구원해 нас- 주실 것을 얘기하고 있는 거예요. когда мы находились в рабстве у сатаны, да, что он спасет нас когда-то. Вот о чем идет речь. 그래서 여기에서 나오는 바로는 마귀의 그림자인 거예요. И тот фараон, который описывается здесь, он прообраз дьявола. 그러니까 모세와 여기 바로는요 예수님과 마귀의 그림자예요. То есть Моисей и фараон, да, это прообразы, прототипы Иисуса Христа и дьявола. 그래서 모세가 이스라엘 백성을 내놓으라고 하니까 바로가 못하겠다고 대적하잖아요. И помните, когда Моисей просил разрешить израильскому народу выйти, фараон противился всеми силами. 자, 여기 보시면은 И здесь мы читаем 17절, 18절을 보면은요. 17-18 읽어봅시다. стихах, давайте прочитаем. «Ибо Писание говорит фараону: для того самого я и поставил тебя, чтобы показать над тобою силу мою, и чтобы проповедано было имя мое по всей земле. Итак, кого хочет, милует, а кого хочет, ожесточает». 그러니까 바로가 악하게 하도록 하나님이 딱 정해놓은 것처럼 그렇게 읽히잖아요. То есть воспринимается вначале так, что как будто бы Бог вначале определил так, чтобы Моисей вот так вот вел себя. 하나님이 주권으로 이렇게 정해놓은 것처럼 느껴진단 말이에요. То есть чувствуется, как будто Бог использует свое суверенное право и так действовал. 그렇지 않습니다. Но не так. 여러분 성경을 볼 때에 Смотрите, когда мы читаем Библию, 모세와 바로 얘기가 나오면 когда мы слушаем, читаем о Моисее и фараоне, 여기는 답이에요. 답. здесь-то мы уже ответ видим. 그러면 이 내용이 구약 어디에 있는지 찾아가 봐요. Тогда нужно найти, где вот этот случай описывается в Ветхом Завете. 그러면 얼른 우리가 읽고 이해되는 것하고 다른 걸 발견하게 돼요. Тогда вы обнаружите совсем не то, что нам казалось в начале. 하나님이 바로를 악하게 정해놨겠느냐? Что Бог сам определил фараона, чтобы он ожесточил свое сердце. 그 얼마나 불공평해요. 그럼 тогда 바로 입장에서는. с точки зрения фараона было бы очень несправедливо. 하나님 тогда. 속성하고 안 맞아요. Но это же не соответствует качествам 자, Божьим. 10가지 재앙을 내릴 때에 Но когда было 10 казней, да, 바로가 오랫동안 고집부렸거든요. фараон долгое время 자, упрямился. 여기 찾아가 봅시다. Давайте все же найдем это 그 место. 본문을 보고 나서 이걸 봐야 Да. 이해가 되는 거예요. Это место будет понятно, когда мы прочитаем, что написано было в Ветхом. 출애굽기 12장. Исход, 12 глава. 출애굽기 12장 7절. Исход, 12 глава, 7 стих. 12:7. 아, 미안합니다. Извините, подождите. 7장 10. 7 глава. 예, 맞는 것 같은데요. 7장 12절. 12 стих. 7 네. глава, 12 стих. Нашли, читаем. 13절입니다. 미안합니다. Извините, 13. «Сердце фараонова ожесточилось, и он не послушал их, как и говорил Господь». 아론의 지팡이가 Когда жезл Ааронов 뭐 뱀으로 바뀌고 뭐 이런 일이 있었는데 поглотил, да, их жезлы там, змеи там. 그런 이적을 보면서도 바로가 마음이 강팍했다. Вот увидев это чудо, все равно сердце фараонова ожесточилось. 그래서 написано. 말을 안 들은 И 거예요. он не послушал их. 자, 8장 15절. 8, 8, 15, 15.
И увидел фараон, что сделалось облегчение, и ожесточил свое сердце, и не послушал. 10가지 재앙이 내리는데 Когда уже 10 казней было, 피재앙, 이재앙, 개구리 재앙이 а 내렸어요. вот когда была казнь в виде крови, там жабы, песик, мух, 근데 개구리 재앙이 내렸는데도 и когда уже жабы там пошли, да, вымерли, 바로가 숨을 쉴 수 있으니까 그때 마음을 완강하게 해서 또 하나님 말 안 들어요. и увидел фараон, что сделалось облегчение, и опять ожесточил свое сердце, и не послушал их. 그래서 이번에는 또 이재앙을 내렸어요. И теперь уже была казнь в виде песих мух, 19절, 19절입니다. 19 стих читаем. «И сказали волхвы фараону, это перст Божий, но сердце фараона ожесточилось». 여전히 바로가 마음이 강팍한 거예요. Все так же мы видим, что сам фараон ожесточался. 그래서 파리재앙을 내렸어요. И 또 потом уже пошли вот эти в виде песих мух, 32절 бедствия, 보시면요. в 32 стихе. Но фараон ожесточил сердце свое и на этот раз не отпустил народа. 여전히 마음을 완강하게 고집부리고 있는 Все 거예요. так же он сам ожесточает свое сердце, упрямится. 그때 악질의 재앙이 내리고 이제는 독종의 재앙이 내렸어요. И потом уже 5, 6, 7 казнь пошла, моровая язва, воспаление. 6번째 독종의 재앙이 내린 다음에 Когда уже 6 пошла вот эта казнь, да, в виде моровой язвы, 12절 보세요. 9장 12절에. воспаление с нарывами, смотрим уже 9 главу, 12 стих. Но Господь уже ожесточил сердце фараона, и он не послушал их, как и говорил Господь Моисею. 표현의 변화를 눈치채셨습니까? Вы сообразили, поняли, да, в чем тут разница? Как 처음에는 바로가 계속해서 고집을 부린 거예요. вначале- 백성을 안 보낸 거죠. сам фараон ожесточал свое сердце, не хотел отпустить народ. 자, 6번째 재앙이 И когда 내렸습니다. уже 6 бедствие пошло, 이제는요. а теперь уже 하나님이 바로 마음을 강팍하게 했다 그랬어요. Господь уже сам ожесточил сердце 여기 фараона. 강팍게 했다는 말이 Что 뭐겠어요? означает ожесточил? 끝까지 죄를 고집하면 Что если ты до конца будешь настоять на своем грехе, 로마서 1장 28절에 있는 как 것처럼 написано к Римлянам 1 главе 28 стихе, 하나님이 죄악된 마음에 내어버려 두사 Бог предает сердца вот эти вот, да, 더 이상 греховные. 바로에게 간섭한 내버려 둬버렸다 그 То есть 말이에요. оставляет покой и больше уже не вмешивается в дела в это фараона. 5번의 기회를 줬는데도 Потому что 5 раз давал шансы, 고집을 а 부리니까 он все упрямится. 그에게는 더 이상 기회가 Все, 없었어요. больше уже шанса Бог не дает. 하나님이 내버려 둬버렸다 То 그 есть Бог 말이에요. предает сердце его. 이것이 하나님이 그를 강팍 했다는 말이에요. Вот это означает, что Господь ожесточил сердце фараона. 결국 누구의 문제예요? В итоге у кого была проблема? 하나님의 주권이 역사하지만은 Конечно, действует и суверенитет Божий. 사람의 의지로 선택에 의해서 결과가 달라지는 거예요. Но все равно же Божий результат будет зависеть от воли человека, от 그래서 его выбора. 하나님의 주권과 사람의 의지는 선택은 조화로운 겁니다. И 서로 поэтому нужно 반하지 понимать, 않아요. что суверенитет Божий и также воля человека, они должны быть в гармонии, они не должны противостоять друг 그래서 другу. 로마서 9장의 이 얘기는요. Поэтому то, что написано в 9 главе к римлянам, 바로는 자기의 마음을 강팍하게 했고 что фараон ожесточил свое сердце, 하나님은 а Бог 그 마음 그대로 내버려 두셨다 그 말이에요. оставил его так, его сердце. 하나님이 강제로 바로 마음을 막 강팍하게 만든 것이 아니다 그 말입니다. Это говорит о том, что не сам Бог, да, специально, как бы насильно ожесточал сердце фараона. 그러니까 로마서 9장만 읽어버리면은 Поэтому, если будем читать только 9 главе, что написано к римлянам, 하나님이 바로 마음을 강팍하게 딱 주권적으로 일했다고 이렇게 오해하기 쉽단 말이에요. очень легко неправильно понимать, что это Бог использует свое суверенное право и ожесточил сердце фараона. 히브리서 3장 15절에 보면은 К римлянам 3:5, извините, евреям 3:5 오늘날 너희가 그의 음성을 듣거든 написано: «Доколе говорится ныне, когда вы слушаете глас его, 너희의 마음을 не 강팍하게 하지 말라. ожесточите сердца ваши». 그러니까 내 마음이 강팍한 것은 내 책임인 거예요. Поэтому, если я ожесточаю свое сердце, я за это отвечаю. Это моя 하나님이 주권적으로 ответственность. 정해놨기 때문에 그렇게 된 게 아니에요. Это получается не то, что Бог по суверенному праву так решил 그래서 сделать. 우리가 복음의 은혜를 받아들이느냐 받아들이지 않느냐 하는 문제는 Вот этот вопрос, я принимаю, да, благодать спасения или не принимаю эту благодать, 철저하게 개인의 책임인 это 겁니다. четко уже каждый человек отвечает за себя. 그래서 Поэтому, 하나님이 왜 이렇게 내버려 두셨느냐? почему так Бог оставил? 9장 Почему? 17 로마서 9장 17절에 나와 В 있잖아요. 17 стихе так написано, читаем.
Ибо Писание говорит фараону: «Для того самого я и поставил тебя, чтобы показать над тобою силу мою, и чтобы проповедано было имя мое по всей земле». 하나님이 이스라엘 민족을 애굽에 두시고 종살이하게 하셨지요. То, что Бог допустил, да, поместить израильский народ в Египте и чтобы он раболепствовал, 하나님의 능력을 나타내기 위해서 тем самым, чтобы показать силу 그 Божью, 능력을 보고 하나님을 Да. 믿도록 하기 чтобы 위해서예요. люди, глядя на эту силу, уверовали в Бога. 그래서 애굽에 집어넣어 놓고 Итак, оказавшись в Египте, 풍성하게 후손들이 생겨날 때까지 기다리신 거고 Бог ожидал, да, что потом, чтобы в изобилии, значит, умножился этот народ, потомки появились. 약속한 가나안 땅에는 죄악이 충만하기를 기다리셨고 А что касается обетованной ханаанской земли, он ждал, чтобы там грех сильно умножился, 약속한 대로 заполнил, 그들을 약속의 땅으로 이끌어 가셨다는 заполнил 겁니다. эту землю, и потом уже вводит эту обетованную землю. 그래서 여기 народ 모세와 이스라엘. 바로 이야기 속에서는 Поэтому в этом рассказе о Моисее и фараоне 바로의 마음을 강팍하게 하나님이 정한 것이 아니라는 것을 이해할 필요가 있어요. стоит, наверное, понять, что это не Бог ожесточил сердце фараона. 그가 스스로 계속 고집했기 때문에 Поскольку он сам, да, без конца он упрямился, 하나님이 내버려 두셨다. Бог предал его, то есть отдал его уже. 제일 무서운 말이 내버려 두신다는 Самое, 말이거든요. наверное, страшное слово для нас, это когда Бог предает. 내버려 둔다. 은혜가 оставляет, 그쳤다. 더 да? 이상의 기회가 없다 그 Это 말이에요. означает, что все, благодать закончилась, больше не будет дано шансов. 마태복음 13장에 그날에는 7가지 비유로만 말씀을 하셨잖아요. В Матфея 13 главе говорится о том, что в тот день Бог говорил только притчами. 안 Помните? 받아들이는 진리를 말했는데 안 받아들인 사람에게는 내버려 둔다. 더 이상 기회가 없다는 Что 얘기예요. если он говорил истину, а человек не принимает эту истину, Бог все предает их, больше не дает им шанса. 우리가 언제든지 마음 먹으면 아무 때나 구원받을 수 있다고 착각하지 마십시오. Давайте не будем питать иллюзии. Когда захочу, в любое время я смогу получить спасение. 죽기 전에 구원받으면 된다고 Да. 말하는 사람이 Или 있는데 говорят, да, я, наверное, перед смертью смогу получить спасение. 구원의 문이 닫혔으면 어떡할 А 거예요? если дверь для спасения закроется уже для него? 일평생 구원의 은혜가 나를 뒤따른다고 착각하지 Да? 말라는 얘기입니다. То есть имейте в виду, не заблуждайтесь, и всю свою жизнь вот эта благодать спасения будет просто по пятам следовать за вами. 그 다음에 이제 Затем, 19절부터 토기장이와 지능 얘기가 19 나오잖아요. главы уже говорится о горшечнике и посуде. 이 사람아 아, 이 네가 сосуде. 누구간데 하나님을 힐문하느냐? 19. Ты скажешь мне, за что же его обвиняют? Его кто противостанет? Ты кто человек, 20, что споришь с Богом? 하나님은 То есть Бог, 이스라엘이 은혜를 배척했기 때문에 поскольку Израиль сам отверг благодать Божью, 이방인에게 구원의 역사를 허락하셨고 Бог допускает, чтобы действие спасения происходило у язычников. 마지막 때에 이스라엘을 잊지 않으시고 그들의 일부를 구원하실 계획을 가지고 계셨던 И у 거죠. Бога был план, да, что в конце концов Он будет спасать вот этот остаток израильского народа. 이것이 하나님의 섭리, 경륜이었어요. Это было, знаете, провидение, промысел Божий. 지금 이방인이 구원받는다고 하고 이스라엘이 배척당한다고 해서 그것이 하나님이 불의한 게 아니라는 얘기를 하고 있는 Это говорится о 겁니다. том, что сейчас язычники получают спасение, да, а израильский народ отвергнут, что это несправедливо. Нет, не об этом речь. 구원의 민족적인 순서가 정해져 있는 거예요. Просто у Бога есть определен, да, вот это этнический порядок. Какой народ сначала будет получать спасение. 나중된 자로서 먼저 되고 То есть последний становится первым, 먼저 된 자로서 а первый 나중되리라. становится последним. 이방인들은 나중됐어요. То есть язычники были последними, 근데 먼저 구원받았어요. но они первые получили 먼저 된 спасение, 자는요. а тот, кто был первым 나중에 у Бога, 마지막에 구원받게 되는 потом 거예요. получит спасение. 하나님이 이렇게 계획을 세우셔서 이방인과 유대인 중에서 많은 사람을 구원하기로 하신 겁니다. Вот так Бог составил план, чтобы как можно больше людей из язычников и иудеев получили спасение. 하나님의 뜻과 계획 속에서 사람을 구원해 가시는 거예요. То есть Он, спасает человека по своей воле Божией и по плану своему. 하나님은 질서 가운데 일하십니다. Мы знаем, что Бог работает, у Него есть порядок, свое устройство. 창세기 1장에 창조하실 때도 질서 있게 창조를 하셨어요. И в Бытие 1 главе, когда Он созидал все, да, насколько Он в порядке все созидал по порядку. 그래서 하나님의 우주 속에 만드신 우주 속에는 질서가 있고 И поэтому во всей вселенной все, что Бог создал, есть порядок 하나님이 Божий. 세우신 교회 가운데도 질서가 있는 것이고 Поэтому также и в церкви, созданной Богом, да, есть свой порядок. 민족적으로 구원받는데도 질서, 순서가 정해져 있는 거예요. И также поэтому Он определил порядок, да, кто будет получать спасение по народам. 이건 애정된 거예요. Это было 이런 определено. 건 애정된 거예요. В этом плане можно говорить о предопределении. 그래서 토기장이가 진흙 한 덩이로 하나님이 귀 있을 것을 하나는 천이 쓸
그릇을 만들 권한이 없느냐? В 21. Не властен ли горшечник над глиной, чтобы из той же смеси сделать один сосуд для почетного употребления и другой для низкого? 이것도 애정론하고 관계된 것처럼 보이는데 그거 아니에요. Кто-то путает, думает, что вы видите, здесь теория предопределения, но это нет. 어디로 찾아가라고요? Куда нужно идти? 토기장이 이 얘기가 나온 곳이 어디에 있어 성경에? Так, где в Библии говорится о горшечнике? К этому месту нужно идти. 에레미야 성경 18장에 토기장이 얘기가 나와요. В Иеремии 18 главе говорится о горшечнике. 그러니까 토기장이가 И вот этот 거기를 горшечник, 읽어보면은 там если читать, 진흙 한 덩이를 가지고 берет смесь вот этой глины, 마음대로 그릇을 만들고 сколько хочет он сосуды там изготавливает, 부수기도 하고 потом разбивает, 새로 если 만들기도 не 해요. нравится, новый делает. 이런 것처럼 Вот то же самое. 이스라엘 너희는 내 손 안에 있다는 얘기를 하고 있는 겁니다. Вы, 지금. Израиль, в моих Божьих руках. Вот о чем идет речь. 그래서 Поэтому 이 토기장이와 진흙의 비유를 통해서 하나님은 무슨 얘기를 하고 и 있냐면 через эту притчу о горшечнике над глиной, что же Бог хочет нам сказать? 민족과 국가가 흥하기도 하고 망하기도 하는 것은 하나님의 권한에 속한 것이다. Что это во власти Бога, да, чтобы какие-то царства, государства, либо какой-то народ процветал или 그러니까 испытывал 회개하고 крах. 순종하는 것만이 너희의 살 길이다. Поэтому единственный путь вам выжить – это покаяться и проявлять послушание Слову. 애정을 말하는 것이 아니라 바로 이걸 말하고 있는 거예요. Значит, не предопределение говорится, именно об этом идет 그래서 речь. 에레미야 성경 18장 옆에다 메모해 두시고 집에 가서 읽어보셔요. Можете рядом написать Иеремии 18 глава и дома прочитать. 그래서 이 토기장이 얘기를 하는 이유는 딱 한 가지예요. И только по одной причине приводится пример с горшечником. 너희는 악한 길에서 돌이키고 Чтобы вы отвернулись от нечестивого пути, 그리고 너희 길을 선하게 가져가라는 거죠. и чтобы действительно избрали для себя праведный путь, правильный. 자, 로마서 9장 다시 봅시다. 9 глава к римлянам, 다시 22절에서 24절. с 22 теперь по 24. Что же, если Бог, желая показать гнев и явить могущество свое, с великим долготерпением щадил сосуды гнева, готовых к погибели, дабы вместе явить богатство славы своей над сосудом милосердия, который Он приготовил к славе над нами, которых Он призвал не только из иудеев, но и из язычников. 여기 보면은 멸하기로 준비된 진노의 그릇을 오래 참으심으로 관영했다. Обратите внимание, с великим долготерпением щадил сосуды гнева, готовых к погибели. 진노의 그릇이 누구겠습니까? Сосуды гнева. Кто тут? 이방인이에요. Кто 이방인. имеется в виду? Язычники. 특권이 없었던 이방인들. Язычники, не имеющие никакой привилегии. 이들은 진노의 그릇이었다 그 Они 말이에요. были сосудами гнева у 근데 Бога. 하나님이 오래 참으셨어요. Но Бог долго терпел. 천년이 하루같이 하루가 천년같이 우리를 기다리셨던 Он ждал, 겁니다. как 1000 лет это один день, или как один день, как 1000 лет. 그래서 И 영광 받기로 예비한 긍휼의 그릇에 대해서 дабы вместе явить богатство славы своей над сосудом 그 милосердия, 영광의 부요함을 알게 하셨다는 거예요. который Он приготовил к славе. 여기 긍휼의 그릇이 뭐예요? Сосудами милосердия, что означает здесь? 이 그릇은 우리니 나드남이 그래서 나드. И написано «над», который Он приготовил, над нами эти сосуды. 24절에 답이 나와 있잖아요. Ответ в 24 стихе. 유대인 중에서뿐만 아니라 которых 이방인 он- 중에서도 부르신 자신이라 Над нами, которых Он призвал не только из иудеев, но и из язычников. 교회를 얘기하는 Значит, 거예요. над нами имеется в виду церковь. 그래서 진노의 그릇은 이방인을 얘기하고 있고 긍휼의 그릇은 교회를 얘기하고 Итак, 있는 сосуды 겁니다. гнева – это язычники, а сосуды милосердия – это церковь. 그래서 유대인과 이방인 중에서 구원받은 사람들로 교회가 이루어질 것을 말하고 있는 То есть говорится о 거예요. том, что церковь будет сформирована из спасенных людей, из язычников и из иудеев. 그래서 에베소서 2장에도 유대인과 이방인의 담은 신약시대에 이미 허물어졌다고 얘기합니다. И в Ефесянам написано, что уже вот эта стена, которая стояла между язычниками и иудеями да, в новозаветное время, уже обрушилась. 오순절, Пятидесятница. 오순절에 교회가 시작이 됐잖아요. Вот день Пятидесятницы – это день становления церкви, начало церкви. 레위기 23장 17절에 보면은요. В книге Левит, 23 главе, 17 стихе. 오순절에 하나님께 제사를 드릴 때에 Когда в день Пятидесятницы приносили жертвоприношение Богу, 재미있는 표현이 있어요. там есть интересное выражение. 떡 2개를 드리라 그래요. Нужно 떡 было 2개. себе 2 хлеба принести. 떡 2개가 Так, 2 뭐겠어요? лепешки, что это означает 2 왜 떡 2개? хлеба? 오순절에 왜 떡 2개예요? Зачем в день Пятидесятницы 2
2 хлеба нужно было 유대인 принести. 중에서 이방인 중에서 구원받은 사람들 그래서 떡 2개를 드리라는 거예요. Здесь имеется в виду спасенные из язычников, из иудеев, поэтому 2 хлеба нужно было 근데 하나님께 드리는 привозить. 제사에는 누룩이 없어야 돼요. Но если приносишь жертву Богу, там не должно быть закваски. 근데 오순절에 드릴 때는요. А вот когда в день Пятидесятницы приносили 이 빵 2 жертвоприношение, 개가 누룩을 넣으라 그랬어요. написано, что в эти 2 хлеба положили закваску. 왜 А 그랬을까요? почему так? 누룩이 든 빵. Хлеб с закваскою. 우리가 죄 용서를 받았어도 Вот мы получили хоть спасение, да? 우리 안에 죄성이 그대로 남아 있어요. Прощение грехов. Но ведь греховная сущность так и осталась в нас. 그래서 누룩 넣은 빵인 거예요, 우리는. Поэтому мы на самом деле хлеб с 근데 закваской. 그 오순절에 교회가 시작됐잖아요. И вот как раз церковь началась в день Пятидесятницы. 그래서 Поэтому. 모두가 죄인이라는 걸 얘기하고 있는 И на 겁니다. самом деле здесь говорится о том также, что все мы грешники когда-то 그래서 были. 오순절에 떡 2개 드림으로써 И когда приносили 2 хлеба в день Пятидесятницы, 유대인과 이방인이 하나가 되어서 하나님께 나아가는 거예요. это говорит о том, что иудеи и язычники становятся одним, идут к Богу. 이것이 바로 교회다. Это и есть церковь. 그래서 여기 본문 우리 로마서 9장 24절에는 Поэтому в 24 стихе 유대인 중에서도 이방인 중에서도 부르신 자다 교회는 긍휼의 그릇은 이 말입니다. 지금. церковь – это сосуд милосердия, да, который он приготовил, которых он призвал не только из язычников и иудеев, но и из 구약 язычников. 성경을 자세히 읽어보면 Когда внимательно читаем Ветхий Завет, 이방인의 구원이 전혀 이상한 게 아니라는 얘기를 하고 и 있습니다. там говорится о том, что спасение язычника не является абсолютно каким-то 그러면서 чудом. 호세아 성경을 странным. 인용을 했잖아요. 호세아 И 성경 там цитируется книга Осии, 25절 26절에 보면은 25-26 로마서 стихе. 9장 Читаем 25-26. «Как Иосия говорит, не мой народ назову моим народом, и не возлюбленно возлюбленно. И на том месте, где сказано им, вы не мой народ, там названы будут сынами Бога живого». 이방인의 구원에 대해서 Насчет спасения язычников. 구약 성경 호세아 선지자도 이걸 예언하지 않았느냐? Смотрите, ведь пророчествовал также и в Ветхом Завете 내 Осия. 백성 아닌 자가 내 백성이 될 거라고 예언을 했지 않느냐? Там же было пророчество, что не мой народ назову моим народом. 그러니까 하나님은 아브라함을 선택할 때부터 유대인뿐만 아니라 이방인조차도 마음에 품고 계셨던 Поэтому, 거예요. когда Бог избирал Авраама, уже в сердце Авраама были не только иудеи, но и язычники для спасения. 27절, 28절입니다. 27-28. А Исаия провозглашает об Израиле, хотя бы сыны Израиля были числом, как песок морской, только остаток спасется, ибо дело оканчивает и скоро решит по правде, дело решительное совершит Господь на земле. 호세아 말처럼 이방인의 구원이 있은 다음에 Как говорил Исаия, значит, после того, как будут получать спасение 즉 язычники, 교회 시대 다음에 то есть после уже времени церкви, 이스라엘 자손 중에서 구원받는 일이 벌어져요. среди сынов Израиля люди, кто-то будут получать спасение. Там. 여기도 Спасение. 27절, 28절 우리가 읽었던 요쪽에는요. 지금 В этом отрывке, 이사야 성경 10장을 인용을 하고 있거든요. правда, то, что мы прочитали в отрывке, тут уже цитируется Исаия. 이스라엘의 구원에 대해서 예언을 했어요. Он провозглашает о спасении Израиля. 먼저 Пророчество. 이방인에게 복음이 전해지고 Сначала проповедана благая весть язычникам. 이방인 역사가 끝나면 И когда история вот этих язычников закончится на этой земле, 이스라엘 백성, 남은 백성에게도 복음이 증거되는 거예요. остаток израильского народа, вот им будет проповедана благая весть. 하나님이 이렇게 미리 애정하신 거예요. Вот так вот просто Бог заранее предопределил. 그리고 И 이방인의 구원이, 이스라엘의 구원이 끝나면 когда дело спасения у Израиля закончится, 이 말씀을 이루고 필요하시고 끝낸다고 했어요. написано, ибо дело это оканчивает и скоро решит по правде. 복음의 역사는 이제 완전히 이 땅에서 그치는 겁니다. Все, на этой земле, значит, действие благой вести заканчивается когда-то. 그러니까 이스라엘이 회개하고 구원받는 역사가 끝나면 То есть, когда закончится, да, история покаяния у израильского народа и получения спасения, 복음의 역사도 끝나는 거예요. также и дело благовестия завершается. 복음의 역사가 끝난다 그 말은 А что означает, что дело благовестия завершается? 이 세상의 역사가 끝난다 그 말이에요. Это говорит о том, что история этого мира заканчивается. 자, 로마서 11장 보시면은 11 главе к римлянам. 구약 시대에 이런 하나님의 질서, 경륜, 구원의 섭리를 구약 성경에는 감춰뒀던 거예요. Вот это вот план Божий, да, проведение, все это было скрыто в ветхозаветное время. 읽어보겠습니다. 25절. 25 стих.
Ибо не хочу оставить вас, братья, неведения о тайне сей, чтобы вы не мечтали о себе, что ожесточение произошло в Израиле отчасти, до времени, пока войдет полное число язычников. 구약 시대에는 비밀로 감춰뒀었다 그 Это 말이에요. было в неведении, было тайна в ветхозаветное время. 근데 이제 바울을 통해서 Теперь 열어주셨습니다. это все открыто через Павла. 이방인의 충만한 수가 들어오기까지 이스라엘은 메시아를 배척할 것이다. Пока не войдет полное число язычников, Израиль будет отвергать Мессию. 이방인의 충만한 수가 들어오는 때, 이방인의 때가 바로 교회 시대를 얘기하는 겁니다. А вот это, пока войдет полное число язычников, это и есть время церкви сейчас. 교회 시대가 끝이 나면 А когда закончится еще это время 그리하여 церкви, 온 이스라엘이 민족적으로 구원을 얻는다. и так весь Израиль, как народ, получит 이스라엘 спасение. 사람 모두 구원받는다 그 말 아니고 Но это не значит, что все живущие в Израиле получат спасение. 민족적인 문제니까 Это этнический вопрос затрагивается. 이스라엘 민족 중에서 구원받는 역사가 있을 것이다 그 Имейте в 말이에요. виду, что среди народа Израиля кто-то будет получать спасение. 7년 환란 전 3년 반 동안에 14만 4천이 구원받는 걸 얘기하고 있는 Это говорится о 겁니다. том, что во время первой половины семилетней скорби 144 тысячи израильтян получат спасение. 이렇게 하나님의 구원의 섭리는 전개될 것이라고 지금 얘기를 하고 И здесь 있는 говорится о том, что 겁니다. вот так будет разворачиваться план спасения 그래서 Божьего. 유대인들은 징계는 있지만 심판은 받지만은 멸망이 없어요. То есть смотрите, да, у израильтян будет, конечно, наказание и будет суд, но полного 그들이 지금 уничтожения 그리스도를 배척하고 не 있지만 будет. Погибели полной не будет. Хоть сейчас они еще отвергают Иисуса 그들에 대한 Христа, 하나님의 섭리는 아직도 남아 но 있어요. еще остался у них вот этот Божий план, провидение Божие. 그래서 절기로 치면 Если взять по праздникам Господним, 레위기 23장에서 как написано в Левите 23 главе, 나팔절, вот праздник труб, 그다음에 속죄절, праздник очищения за 이스라엘 грех, 모든 사람이 예수 그리스도를 받아들이는 일이 있습니다. это когда все израильтяне, 이스라엘이 메시아를 받아들이는 때 когда это время, когда кто-то из израильтян будет принимать Мессию, 그들이 속죄하고 난 다음에 и после очищения за грех 장막절이 와요. приходит праздник Кущ. 장막절은 집이 아닌 다른 Да. 장소에서 Это 기쁨의 когда 축제를 누리는 В этот 건데 праздник они, значит, не у себя дома, а где-то вне дома, они празднуют. 천년 왕국의 그림자입니다. Это прообраз тысячелетнего царства на этой 우리는 земле. 이 땅에서 천년 왕국을 누립니다. И мы будем наслаждаться тысячелетним царством на этой 그런데 земле. 지금 이 땅이 아니에요. Но это не та земля, в которой мы сейчас 완전히 живем. 에덴 동산처럼 회복된 이 세상에서 천년 왕국이 펼쳐지는 겁니다. Это будет полностью восстановленный мир, да? Это как Эдемский сад когда-то. Вот это царство развернется на этой земле 레위기 когда-то. 23장에 보면은 В Левите 23 главе. 장막절 7일, 7 дней, значит, празднует, это праздник Кущи. 그 다음에 그 8일도 성회 거룩한 모임이다 И 그랬거든요. также 8-й день является святым собранием. 이게 написано. 영원한 천국, 새하늘과 새 땅의 그림자인 거예요. Это на самом деле прообраз вечного, значит, нового неба, новой земли. 역사는 하나님이 정하신 순서대로 펼쳐지게 될 겁니다. 애정됐으니까요. Поскольку все определено Богом, да, поэтому история разворачивается в сторону вот этого исполнения плана 큰 Божьего. 틀에서 하나님의 모든 역사를 성경에 기록해 두신 거예요. Все в Библии, да, вот есть большой план Божий, это нужно увидеть, усмотреть. 우리가 흔히 세상에 일어나는 일을 보고 마지막 때가 마지막 때라고 판단합니다. Вот часто, особенно в последние дни, видя, что происходит в этом мире, мы приходим к выводу, что вот уже последние дни, 처처에 да, последнее время. 하여튼 난리와 난리 소문을 듣겠고 Вы слышите слухи о войнах, 민족이 민족을 대적하여 и как 일어나겠고 народ на народ восстанет там. 뭐 지금 마태복음 24장의 징조를 우리는 다 볼 수 있는 시대에 살고 있어요. Да, реально мы живем сейчас в такое время, когда все эти знамения, описанные в Матфея 24 главе, они реально происходят. 지금 중동이 시끄럽잖아요. Ну, насколько что сейчас происходит на Ближнем Востоке. 근데 여러분 생각해 보세요. Но давайте вот подумаем, 지금 전쟁, вот нынешние войны, 그 다음에 뭐가 오겠어요? а что за этим должно прийти? 전쟁 다음에 뭐가 결론이 뭘까요? Вывод какой? Вот когда бывает война, что за этим потом наступает? Мир наступает, да? 평화가 찾아올 Да, реально 겁니다. придет мир. 여러분 근데요. Но, смотрите, 중동의 전쟁은 징조가 되겠지만 중동의 평화가 온다면 ну хорошо, видно, да, что на Ближнем Востоке идет война. А когда наступит мир там, 어떤 일이 벌어지겠습니까? что будет происходить, как вы думаете? 주님 오십니다. Господь придет. 1993년
В 1993 году, 클린턴 대통령, когда был тогдашний президент Клинтон, 이스라엘의 라빈, и потом был 총리. израильский премьер Исхак Равин, 지금은 죽었지만 아랍파트 сейчас 피에로 회장, ушедший в вечность, это был арабский лидер 오슬로에서 평화 조약을 맺었어요. 오슬로에서. Ясер Арафат, они в Осло заключили мирный договор. 그래서 성경을 아는 사람들은 다 깜짝 놀랐어요. И читающие Библию, они все изумились тогда, 중동의 평화가 온다면 что если придет мир на Ближний Восток, 주님이 오신다는 걸 다 알고 있었기 все же знали, 때문에 что придет за этим Господь. 지금 전쟁보다 더 중요한 거는요. Но сейчас, чем война, 이 важнее 다음에 что? 무엇이 오느냐예요. Что придет после этой 만약에 войны? Что наступит? 이스라엘과 중동이 정말로 평화할 수 있다면, 평화가 찾아와 버린다면 Хорошо, представим, что действительно будет мир между Ближним Востоком, между Израилем и арабскими странами. 저희가 틀리지 않는다면 Если мы будем правы в этом, 적그리스도가 이 тогда 문제를 가져올 것이고 антихрист решит, придет с этим вопросом. 굉장히 насчет 급박하게 시간이 돌아갈 мира, 거예요. насколько сейчас, потом и действие будет сильно там разворачиваться. 우리는 조금 더 깨어서 살아갈 필요가 Поэтому 있습니다. стоит нам жить сейчас бодрствуя. 그래서 우리가 어떤 시대에 살고 있는지 В какую эпоху мы сейчас живем, 이 세상, 이 시대를 분별해야 될 것이고 мы должны уметь различать это время. 그리스도인으로서 개인의 삶도 И каждый 돌아봐야 될 человек, 것이고 как христианин, должен оглянуться сейчас на свою жизнь. 무엇보다도 첫 번째가 자기의 거듭남이에요. И 자기의 более 거듭남. всего он должен решить с вопросом о рождении свыше. 그리고 자기 개인 신앙에 그치지 말고 И не останавливаться только на своей личной вере, 그거 духовной 부끄러운 жизни. 일이니까 Это стыдно, если только на своей 내 вере. 사랑하는 사람들에게도 Надо 주님 думать 오시기 전에 о 부지런히 복음 ближних, 전해야 되죠. усердно нужно благовествовать до пришествия второго Иисуса Христа. 구원을 받을지 안 받을지 그건 하나님께 속한 것이고 А получат спасение они или нет, все отдайте в руки Бога. 복음을 전하는 건 우리 몫이잖아요. А вот наша участь благовествовать нужно сейчас. 하나님은 하나님의 일을 하실 테고 Потому что Бог будет свое дело делать. 우리는 우리에게 맡겨진 일을 아, 하자는 얘기입니다. Мы должны делать то, что нам поручено. 자, 그리고 로마서 이제 9장의 30절에서 30절 보면 33절 마지막으로 읽어 봅시다. И в заключение давайте прочитаем с 30 по 30절부터 33절까지. 33 стихи. «Как и вы некогда были непослушны...» Ой, извините, не туда читаю. Ромаса 9. Извините, 30 стих, 33. «Что же скажем? Язычники, не искавшие праведности, получили праведность, праведность от веры. А Израиль, искавший закона праведности, не достиг до закона праведности. Почему? Потому что искали неверие в делах закона, ибо преткнулись о камень преткновения. Как написано, вот, полагаю, в Сионе камень преткновения и камень соблазна. Но всякий, верующий в него, не постыдится». 자, 여기 이제 다시 마지막으로 강조를 하고 있는 거예요. Здесь на конце вот теперь уже опять подчеркивается, 의를 쫓지 않은 이방인들이 의를 얻었는데 믿음으로 난 의다 그랬어요. что язычники, не искавшие праведности, получили праведность, праведность от веры. 온갖 우상 숭배 속에서 자기 정욕대로 살아왔는데 Когда-то жили полностью павшие вот это идолопоклонство, как по вожделению плоти своей. 예수 그리스도의 공로, 십자가의 공로, 그 구속을 믿음으로써 의를 얻었습니다. Но они обрели эту праведность, уверовав в заслуги Иисуса Христа на кресте. 그런데 의롭게 율법을 따라서 살려고 했던 이스라엘은 법에 이르지를 못했다. А вот Израиль, искавший закона праведности, не достиг до закона праведности. 율법도 지켰고 계명을 지키려고 노력했고 Очень старались соблюдать законы, 10 заповедей, 하나님을 섬겼고 да, служили Богу, 안식일도 지키고 соблюдали субботу, 금식하고 기도했고 постились и молились. 많은 노력을 했는데 Много усердия у них было. 그들은 Но они 하나님의 은혜에 들어가지 못했어요. не вошли, не смогли войти в благодать Божью. 32절이 중요해요. И очень важен 32 어찌 стих. 그러하뇨? Почему? 저희가 믿음에 의지하지 아니하고 행위에 의지함이라. Потому что искали неверие в делах закона. 부딪힐 돌에 부딪혔다 그 말이에요. Преткнулись о камень преткновения. 이게 그때의 문제이고 현대의 문제입니다. Это вопрос не только того времени, но и нынешний вопрос. 자, Проблема, да. 오늘날도 Вопрос. 어떤 사람이 있어요? Вот на сегодняшний день какие есть люди? 십계명을 잘 지켜서 천국에 가려고 하는 사람 있지요? Среди верующих, так называемых, которые хотят, соблюдая хорошо 10 заповедей, войти в Царство Небесное. 착한 일을 많이 해서 천국에 가려고 하는 사람들 있지요? Есть люди, которые хотят войти в Царство Божие, соблюдая как можно больше добрых дел, 그들은 совершая. 자기 행위를 의지하고 Значит, 있습니다. они ищут, значит, в делах закона они полагаются на дела закона. 이런 사람이 적습니까? А мало таких людей. Среди 수많은 верующих 사람이 그렇게 한다 그 말이에요. огромное количество людей так делают. 교리적으로
Это по учению, по католик도 доктрине. Если взять и католики, 믿음 플러스 선행을 얘기를 하고 они 있고요. говорят, что получить спасение нужно иметь веру плюс добрые дела. 정교도 И традиционные церкви также. 마찬가지로 믿음 플러스 선행을 얘기를 하고 Также 있어요. говорят о вере плюс добрые дела. 결국은 돌에 부딪힌다는 В 거예요. итоге они притыкаются о камень преткновения. 행위로 의롭다함을 얻으려는 사람은 У человека, который хочет получить праведность через дела, 결국 예수님을 반대하는 사람이에요. итоге- 믿는다고 말하는데 반대하는 거예요. он противится Иисусу Христу, хоть и говорит, что он верует. 결국 예수님과 부딪히는 В 겁니다. итоге они притыкаются об Иисусе Христа. 그래서 이사야 성경 28장에 Поэтому Исаия 28 главе 내가 부딪히는 돌과 거치는 반석을 시온에 뒀다 «И 그랬습니다. оставил в Сионе, да, камень преткновения и камень соблазна». 그래서 바울이 유대주의, 즉 율법주의를 경계하라고 다시 강조하고 있는 Поэтому 거예요. Павел тем самым еще раз предостерегает, чтобы мы остерегались иудаизма. 자, 그래서 Поэтому 만약에 마태복음 Если- 21장, от Матфея 21 глава давайте откроем. 마태복음 21장 21 глава от Матфея, 21장 42절 44절입니다. 42-43 стихи. Иисус говорит им: «Неужели вы никогда не читали Писаний? Камень, который отвергли строители, тот самый сделался главой угла. Это от Господа и есть дивно в очах наших. Потому сказывай вам, что отнимется от вас Царство Божие, и дано будет народу, приносящему плоды его». 이 돌 위에 떨어지는 자는 깨어지겠다. Значит, кто упадет на этот камень, разобьется. 이 돌이 사람 위에 떨어지면 저를 가루로 만들어 흩으리라 그랬거든요. 44절에. И в 44 написано: «И тот, кто упадет на этот камень, разобьется, а на кого он упадет, того раздавит». 지금도 수많은 사람들이 잘못된 가르침 때문에 지옥으로 끌려가고 있어요. 떨어지고 К 있어요. сожалению, многие люди сейчас из-за неправильного учения, то есть потому что неправильно научены, просто падают в ад. 믿음으로 의롭다 하심을 얻습니다. Верою получаем праведность через веру. 선행으로 의롭다함을 받는 게 아닙니다. Не через добрые дела праведность. 십계명을 지켜서 의롭다함을 얻는 거 아닙니다. Не получаем праведность, соблюдая 10 заповедей. 그럼 선행이라는 건 뭐냐? А что ж такое добрые дела? 구원 얻은 믿음을 가진 사람에게서 Вот уже человек, который имеет спасенную веру, 구원 얻은 결과로 나오는 게 선행이에요. как результат в своей жизни он совершает добро. 그러니까 Вот. 구원 앞에다가 선행 두면 무조건 틀리는 거예요. Непременно будет неправильно, если вот это добрые дела поставим перед получением спасения. 반드시 구원 뒤에 선행을 둬야 되는 겁니다. Непременно нужно поместить это после получения 오직 спасения. 나의 의인은 믿음으로 말미암아 살리라. Праведный верою жив будет сказано. 바울이 우리에게 И поэтому 밝혀준 Павел, 복음이잖아요. это Евангелие, благая весть, которую открывает нам Павел. 그래서 애정에 의해서 구원받고 지옥 가는 거 아닙니다. И поэтому не по теории предопределения человек получает спасение. 로마서 9장은 개인의 애정을 말하고 있지 И 않습니다. 9 глава вообще не затрагивает вопрос 민족적인 문제인 거예요. об 민족적인 одном 문제. человеке, затрагивается этнический вопрос, то есть о 수많은 народе. 로마 주석이 이것을 잘못 말하고 있습니다. Огромное количество комментариев, пояснений насчет этой главы говорят неправильно. 올바로 설명하는 책을 Да. 만나기가 쉽지가 Очень сложно 않아요. найти книгу, которая правильно объясняла бы эту главу. 그래서 로마서 9장까지 제가 설명을 드려야 될 것 같아서 지금 설교를 Я решил, 했는데 что нужно еще 9 главу охватить, да, и поэтому в эти дни мы все время говорили о 8-9 главах. 시간이 부족해서 충분하게 설명을 Конечно, не 못했으니까 хватает времени, чтобы сполна вам все объяснить. 돌아가셔서 Поэтому 녹음된 설교를 다시 дома 한번 듣고 можете 차분히 한번 Кто-то 정리를 해보시기 переслушиваете, 바랍니다. так, вот 그래서 ровно там рассудите сами. 로마서 9장을 올바로 이해를 하고 Нужно правильно нам понять эту 9 главу к римлянам 그리고 우리가 복음 전하는 일에 하여튼 Да. 힘써야 될 겁니다. и очень прилагать большие усилия в деле благовествования. 오해하는 사람들 바로 잡아줘야 됩니다. То есть нужно правильно поставить тех людей, которые до сих пор заблуждаются. 그것이 우리의 몫이기 우리가 해야 될 Это наша 일이기도 участь, 합니다. наверное, также. 예, 감사합니다. Спасибо вам. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя. 고개 숙여 기도하는 분들 한 사람도
이뤄지지 아니하도록 붙잡아 Поддержи, 주시옵소서. Господь, благослови каждого человека, который сейчас молится Тебе со склоненными головами, чтобы никто из них не был утерян перед Богом. 구원의 확신을 가지고 주님의 영광을 위해서 살아가도록 인도하여 И веди нас, 주시옵소서. Господь, чтобы мы в этой жизни жили для славы Божией, имея уверенность в своем спасении. 주님 다시 오신다는 약속을 잊지 않고 깨어서 살아가도록 은혜 베풀어 И дай 주시옵소서. нам, Господь, не забывать о втором пришествии Господа, о котором Ты обещал, чтобы мы жили всегда бодрствуя. 이 교회를 통해서 한 사람이라도 더 구원 얻을 수 있도록 우리 가운데 은혜 베푸시고 역사하여 И дай, 주시옵소서. Господь, благодать нам, дай и действуй так, чтобы через эту церковь, чтобы еще одна душа получила спасение. 이 на라와 세상이 평안한 가운데 주님의 복음을 전할 수 있도록 은혜 베풀어 И дай Твою 주시옵소서. благодать, чтобы установился мир, да, и во всех странах мира, для того, чтобы, находясь в мире, мы могли спокойно благовествовать людям, нуждающимся. 어떤 어려움 가운데서도 온전히 주님의 말씀을 붙들고 나아가도록 은혜 베풀어 И дай Твою благодать, 주시옵소서. какие бы трудности ни были в нашей жизни, всегда держались за Слово Твое Божие и шли дальше. 우리를 구속하시고 И во имя 지금도 살아계신 주 예수 그리스도의 이름으로 искупившего нас 기도드립니다. и ныне живого нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь.